Возрождение известного на всю Поднебесную вора. Автор – Мэтт Сниэль. Самая большая в мире VR-MMO Conviction тесно связана с обычной жизнью. Она интегрирована с экономикой, корпорациями и обычными людьми, ищущими свою судьбу в игре. Главный герой, Ниян, гордится тем, что в игре он вор 180 уровня. Кроме этого, ему нечем было гордиться, он был беден и ничего не добился в жизни. Но, умерев после расправы над врагом своего отца, он вернулся в прошлое. Вооруженный опытом и знаниями будущего, он решил изменить судьбу. Новые главы искать там. https://ranop.mk/ranop 23. Глава 1. Перерождение. Страдание в рождении. Страдание в смерти. Расставание со своим желанием приводит к горечи. Горечь ведет к тому, чего каждый не желает. Страдание в том, что каждый не способен получить. В буддизме существует принцип 8 страданий. Ниян познал не меньше 5 из них. Вся его жизнь, начиная с рождения, была хроникой неудач. К счастью, она была недолгой, последняя запись в журнале была в возрасте 28 лет. Возможно, его жизнь должна была закончиться в этой точке. Тем не менее, по воле судьбы, это была поворотная точка в его жизни. Ниян перевернулся и почувствовал, что у него мокрая спина. Его одежда была липкой и прилипла к его коже. Это было неприятное ощущение. Он смутно вспомнил, что был убит выстрелом в спину и упал на землю. Из него текла кровь, впитываясь в землю. Разве это не смерть? Ниян тихо лежал там, где его подстрелили. Безмолвно исчезнуть, можно ли это считать своего рода мирной смертью? Он лежал в засаде у ворот особняка Цаосю целых 5 дней. Там он ожидал, пока противник появится. И в тот момент, когда он почти позволил Цаосю сесть в машину, Ниян нажал на курок своей снайперской винтовки. Пуля попала прямо в голову Цаосю. Бам! Кровь окрасила землю. Вглядываясь в прицел с расстояния, было видно, как в голове Цаосю появилось отверстие, из которого вытекала кровь. Его глаза смотрели безучастно, пока, наконец, не стали совсем слабыми из-за того, что свет постепенно покидал их. Проигрывая в своей голове то, как пуля взрывалась в голове у Цаосю, Ниян испытывал несравнимое ни с чем удовольствие. Разумеется, это было потому, что он больше не был обременен ненавистью. Цаосю прожил жизнь, владея славой и богатством, но умер от рук такого ничтожества, как Ниян. Даже если он станет призраком, Ниян не будет слишком расстроен. Перед лицом смерти все равны, даже если он обладал богатством, которое могло посоперничать с некоторыми странами, это все равно не сможет его спасти. Он причинил слишком много зла. В конце концов, тяжело избежать возмездия в следующей реинкарнации. В тот момент, когда взорвались мозги Цаосю, Ниян пришел к пониманию. Его взгляд на жизнь претерпел полную трансформацию. Вся его жизнь стоила меньше, чем единственный выстрел из снайперской винтовки. Может быть, завтра его фотография появится на обложке утренней газеты под заголовком «Миллионер Цаосю убит». Ниже был бы гигантский портрет преступника на странице для простых людей, чтобы чтить и поклоняться. Сразу после того, как Ниян застрелил Цаосю, его телохранители обнаружили и пустились в погоню за Нияном. Началась стрельба, и одна из пуль угодила ему в спину. Нияна пронзила острая боль, идущая от спины. Так вот, что ты чувствуешь, когда тебя подстрелили, он чувствовал, как постепенно холодеет его сердце, жизненная сила очень быстро покидала тело. «Я что сейчас умру», — подумал он и слабо усмехнулся. Ниян горько смеялся над тем, как коротка была его жизнь. Он смеялся над своей сумбурной и нерешительной жизнью. И только в тот момент, когда он был уже готов умереть, ему, наконец, открылась реальность. Осознав это, слезы потекли по его щекам. Глубокая нетерпимость по отношению к родителям была забыта, события прошлого мелькали у него в голове, это было похоже на какое-то кино. Единственная вещь, о которой скучал Ниян, была ее робкая и безупречная улыбка. Она была одноклассницей Нияна в старшей школе. Сейчас она была уже с кем-то обручена, но ее элегантное изящное лицо было выгравировано в его разуме таким, каким оно было в прошлом. И с течением времени оно стало самым незабываемым. Ему стало интересно, когда она узнает о моей смерти и что я забрал Цаосю с собой, как она отреагирует. Вздохнет ли она? Или, возможно, будет его оплакивать. Мутные воспоминания о прошлом, казалось, пробьются сквозь ограничения, они стали наводнять его. Теперь они дрейфовали в его сознании. Он немного сожалел. По некоторым причинам, когда он, наконец, осознал все, было уже слишком поздно. В этой жизни он действительно сожалел о многом. Слишком много неисполненных желаний. Ниян махнул рукой, пытаясь схватить что-то в воздухе. Тем не менее, его открытие постепенно уплывало из его рук. Увы, его жизнь, наконец, достигла своего предела, впереди была только безмолвная бездна. Раскаяние и страх напоминали кинжал, который беспрерывно кромсал его сердце, боль в сердце была невыносимая. Какие преступления я совершил в прошлой жизни перед небесами, чтобы так мучить и наказывать меня? Жалобы Нияна взлетели к небесам. Ему было горько. В его голове был жалобный крик, и слезы текли по щекам. Этот момент показался ему вечностью, и подозревая о том, сколько прошло времени, Ниян постепенно успокоился, в конце концов, его разум прояснился. Его ум был все еще активен, он размышлял. Может ли это быть? Это смерть. Наверное, это моя душа. В течение долгого времени Ниян мог чувствовать касание своих пальцев, более того, они казались настоящими. Почему после того, как прошло столько времени, я еще в сознании, он сразу же привстал. Исследуя окружающее его место, он смотрел в полной растерянности. Возможно ли, это подземный мир?
Рассеянный взгляд Нияна постепенно сфокусировался. Пока он осматривался, ему попалось несколько старых вещей. Деревянная кровать, стул и пол, который был заметно поврежден. Что это за место? Разве я уже не умер? Все происходило как будто во сне, у него были обманчивые ощущения, он снова начал чувствовать свою спину, вся его рука была влажной и липкой. Однако, осмотрев свою руку, он не увидел следов крови на своих ладонях, они просто были немного потные. Липкие ощущения, которые он испытывал ранее, были из-за того, что его вещи промокли от пота. Что происходит? Разве я не потерял много крови? Он смутно вспоминал, что его кровь была красной, как вино, за исключением алого оттенка. Это был цвет его жизни, который постепенно исчезал. Ниян попробовал ударить себя и почувствовал боль. Это на самом деле не сон. Только не говорите мне, что убийство Цао Сю было тоже сном. Почему это выглядело так реально? То же самое пробормотал Джуанчжоу, проснувшись от сна. Я Джуанчжоу, который мечтал быть бабочкой, или бабочка, которая мечтала быть Джуанчжоу. Как я определю, где настоящее, а где сон? Он с сомнением огляделся, было слишком много вопросов, которые остались без ответа. В помещении был тусклый свет, стояла потрепанная на вид деревянная кровать, стул и стол. На стене висели часы, которые очень любил его дед, он называл их бесценным антиквариатом. Тик-так, тик-так. Звук, который они издавали, отдавался эхом в тишине. Ниян вспомнил, что они никогда не показывали время правильно, ни разу. Как будто его прошлые воспоминания хранились в старом фотоальбоме, который медленно начал открываться. Эта комната выглядела хорошо знакомой, не тот ли это дом, в котором я жил, когда учился в старшей школе. Солнечный свет проходил над шторами. Он почувствовал покалывание, когда солнечный свет попал в глаза, его зрачки начали быстро сокращаться. Это было как ослепительное пробуждение в реальности. Я все еще жив, Ниян выставил вперед свою правую руку. Она выглядела нежной и слегка незрелой, но он заметил, что у кожи был болезненно бледный оттенок. Что здесь происходит? Это я, который попал на 10 лет в прошлое, или я, который попал на 10 лет в будущее? Ниян в недоумении почесал затылок. Выравнивая ход своих мыслей, начали всплывать некоторые воспоминания, постепенно становясь более четкими и различимыми. В этот год ему исполнилось 18, были летние каникулы, и родителей не было дома. Он заболел, и температура была под 40 градусов, он почти умер. Только невероятная удача помогла ему справиться с болезнью. В то время родители покинули его, оставив ему немного денег, без единого слова на прощание. Они не возвращались домой даже после 2-3 месяцев, и он был не в состоянии дозвониться до них, как будто они просто исчезли без следа. В то время он считал, что его родители бросили его. Он был встревожен, напуган. Все виды эмоциональных состояний стали сопровождать его. Кроме того, у него поднялась высокая температура. Этот опыт оставил глубокую травму в его сердце. Он стал робок и ежился при малейшем ветерке. Лишь после 25 лет он начал в некоторой степени исправлять свою личность. Только потом, когда он вырос, он узнал, что его родители не отказались от него нарочно. Скорее всего, они заняли деньги у друга семьи и открыли небольшой контрабандный бизнес на границе страны. В то время стране срочно был необходим металл под названием полоний, он оказался важным стратегическим ресурсом. После открытия другими странами способа использования этого металла, они быстро стали размещать ограничения на его экспорт и начали копить ресурсы для себя. Было неизвестно, как родители Нияна смогли найти такой источник. Хотя, в конце концов, им удалось переправить металл в свою страну и продать его правительству в несколько сотен раз дороже той цены, за которую они приобрели его. В результате чего они заработали огромную сумму денег. Их нынешние жизненные обстоятельства были очень напряженные. Таким образом, родители Нияна не смогли связаться с ним по телефону. Кроме того, их дела были классифицированы как военная тайна. Если бы информация об этом просочилась, это привело бы к их гибели. Как следствие, размолвка Нияна и его родителей была забыта. После этого прошло много лет, и только когда бизнес отца пошел в гору, он сообщил правду ему, и только тогда Ниян простил их. Это было в тот год, когда его отец заработал свою первую крупную сумму и использовал ее для создания металлургической компании. Кроме того, он взялся за несколько крупных проектов и успешно их завершил, продвигая репутацию компании не по дням, а по часам. Он исправил бедственное положение семьи, и в результате Ниян был переведен в высококлассную школу в черте города. Возможно ли это? Действительно ли я вернулся в то время? Я могу начать все сначала, с самого начала. Текущее эмоциональное состояние Нияна было сложно описать, приятный сюрприз и плохие предчувствия переплелись друг с другом, эмоции переполняли его. Он беспокоился, что все, что с ним происходит, было просто сном. Ниян вылез из кровати и открыл шторы. Лучи солнечного света были как огонь, они обжигали, и это ощущение жара искренне сообщило ему, что в настоящее время он действительно не спал. Он наклонил голову, рядом с подоконником на столе были аккуратно расставлены его учебники. Механическая теория, автоматизация, язык, высшая математика, дизайн и так далее. Ниян пролистал несколько страниц. Эти знакомые символы были похожи на чистый поток, который вместе с его прошлыми воспоминаниями омолодил его разум. Эти учебники представляли молодость, которая прошла мимо. На последний год старшей школы он перевелся в первоклассную школу в центральной части города. Проекты, за которые взялся отец, завершились успехом. Именно тогда его любые материальные желания, к которым он стремился, могли легко быть исполнены. Его превращение в сына зажиточного предпринимателя сделало его ленивым и праздным.
Когда он окончил старшую школу, его оценки были определенно не такие звездные. После этого его отец потратил немного денег, чтобы позволить ему поступить в знаменитый университет. Только к тому времени, когда он окончил университет, он не выучил абсолютно ничего. Он впустую потратил каждый день, сидя сложа руки. Когда ему исполнилось 25 лет, бизнес его отца начал страдать от нападок финансовой группы Цао Сю. Несколько друзей семьи, которые считались надежными, были подкуплены Цао Сю и предали отца Нияна. Таким образом, его компания столкнулась с несколькими препятствиями. Деньги. Его семья опять стала беспокоиться о деньгах. Его отец совершил самоубийство, умерев от передозировки наркотиков, и его мать заболела из-за горя и, в конце концов, тоже умерла. Только познав боль от потери обоих родителей, Ниян начал делать успехи в учебе, сам обучаясь многочисленным предметам. Тем не менее, к тому времени было уже слишком поздно. Он просто упустил слишком много возможностей. Однажды, полный желаний, Ниян приготовился оторвать кусок этого мира для себя. Но как Цао Сю мог позволить сыну своего бывшего врага подняться из глубины? Из-за его закулисного вмешательства не было ни одной компании, которая осмелилась бы нанять его, не оставив Нияну другого пути. Если бы он не играл в VR-MMO Conviction убеждение, где у него был небольшой доход, у него не было бы денег даже на еду. У него не было надежды на триумфальную победу над Цао Сю, поднявшись после поражения. Тем не менее, испуганный заяц все еще может сильно покусать. Зайдя в тупик, Ниян принял окончательное решение забрать его с собой. Звук выстрела выпустил всю обиду и ненависть Нияна. Судьба Цао Сю была яркой и ясной, поэтому он никогда не думал, что он так встретит конец своей жизни. Ниян полагал, что умер, и не мог даже подумать, что время подшутит над ним и вернет его во время летних каникул второго года в старшей школе. И хотя он до сих пор не смог связаться со своими родителями, по крайней мере была уверенность, что они все еще живы, и когда он часто думал об этом, слезы начинали заполнять его глаза. Когда ребенок пытается обеспечить своих родителей, но его родители уже умерли. Ни один человек не сможет понять горечь и печаль в сердце Нияна. Небеса дали ему второй шанс. Он никогда больше не собьется с пути. Около 20 дней понадобится его родителям, чтобы вернуться домой, так как сейчас летние каникулы, у Нияна не было другого выбора, как сидеть дома. В этом году, во второй половине семестра, на втором году старшей школы, если я правильно помню, был релиз игры виртуальной реальности Conviction. Ниян четко помнил несчетное количество финансовых компаний, устанавливающих присутствие в игре и ее возрастающую популярность в год выпуска. Они вливали огромное количество ресурсов в крупномасштабное развитие этой игры. Благодаря этим финансовым компаниям игра Conviction заслуженно стала вторым домом для человечества. После поступления в элитную школу игру ему показал его лучший друг, но к тому времени семестр уже закончился. В игре уже было много высокоуровневых персонажей. Ниян пропустил лучший период для начала игры. Оставшись позади, у него не было выбора, кроме как пытаться догнать их изо всех сил. Выцветшие страницы фотоальбома его памяти снова обновились, открывая свои яркие цвета. Самыми незабываемыми моментами в его жизни было время, которое он провел в игре. У него появилось так много друзей в ней, что в календаре его жизни только его друзья наполняли смыслом эти дни полные одиночества. До убийства Цао Сю, Ниян был великим вором 180 уровня. Хотя он и не был на вершине, он считался одним из ведущих экспертов. Внезапно Ниян вспомнил, что в ящике стола лежала его банковская карта, содержащая все его сбережения. «У меня хватит денег на шлем виртуальной реальности», про себя подумал Ниян. Открыв ящик в поисках, он перевернул все вверх дном, пока наконец не нашел серебряно-белую банковскую карту в углу ящика. Если он правильно помнил, накопленная сумма на счету составляла 2000 кредитов. Один кредит равен $1. Это были деньги, которые он экономил на еде и одежде в течение нескольких лет. В прошлом он хотел купить самый мощный компьютер Model X3. Тем не менее, пока он несколько лет копил деньги, Model X3 уже устарел. Естественно, его карманные деньги были совсем не маленькие после того, как бизнес его отца стал успешным. Из-за того, что отец Нияна хотел загладить свою вину, он давал Нияну практически все, что тот хотел. Он что-то хотел. Если это можно было купить, то ему доставят это вскоре. Нияну исполнялось 18 лет в этом году. Однако в душе он был 28-летним. Он начнет все сначала. Отныне начинается новая глава в его жизни, без существенного капитала он не сможет чего-то достичь. Тогда сначала он начнет с игры. Используя свой прежний игровой опыт, стать профессиональным игроком и зарабатывать небольшие деньги было простым делом. Ниян вспомнил время, когда шлемы для игры в Conviction только начали продаваться. Из-за усилий по распространению игры цены на шлемы были очень дешевые. Было 3 базовых модели. Модель А, Б и С. Конфигурация каждой модели была уникальна, уровень погружения в виртуальную реальность колебался от 76 до 98%. Суммы, равной 1300 кредитов, будет достаточно для покупки самой дешевой модели. Накопленных Нияном денег хватало, чтобы купить простейшую модель шлема. Он мог отчетливо вспомнить множество вещей из игры. Если бы он начал заново, для него не было бы сложно добиться определенных результатов. Положив банковскую карту в карман, он перевел взгляд на учебник математики. Учебник задрожал, как будто сам Бог коснулся его, и из него выпала новенькая 100-долларовая купюра. В этот момент он вспомнил несколько вещей, и воспоминания снова наводнили его разум. Он внезапно вспомнил, что его первая встреча с Сэя случится сегодня.
Взяв купюру, он вышел из дома и пошел в аптеку, чтобы купить лекарство. Сэя была его соседкой по парте в последний год старшей школы и самой красивой девушкой в классе. Опять он вспомнил события прошлого, часть его жизни, которую он не мог терпеть настолько, что его руки начинали трястись. Через 10 лет Сэя и публично признанный школьный гений из его класса Люжуй влюбились в друг друга. После чего они со временем переехали. Только после нескольких звонков Ниян узнал, что она не была счастлива с ним. Каждый раз, когда у него всплывали воспоминания о последнем году старшей школы, он непрерывно вздыхал. Если бы только он был немного смелее. Если бы только он не был таким безвольным перед Сэя. Возможно, он не упустил бы шанс. Иногда бывают решения, которые вспоминаешь всю жизнь, и они становятся сожалением, которое уже никак не исправить. В то время Сэя всегда любила носить белую юбку. Безупречная и красивая, ее внешний вид остался глубоко в сердце Нияна. Это была такого рода меланхолия, как звук флейты в вечернее время, тихий и далекий. Ниян посмотрел на потертые часы, стрелки показывали 3 часа. Возможно, у меня еще есть время, он взял 100-долларовую купюру и быстро побежал вниз по лестнице. Его семья жила в пригороде. Он был чрезвычайно мрачный. Захудалая узенькая улица, на которой ветер поднимал облака пыли. Обе стороны улицы были засажены деревьями. Под палящим солнцем они оставались пышными и цветущими, бросая тень на землю. Встреченный жарким днем и пустыми улицами, где не было видно ни единого пешехода. Вдалеке было несколько автомобилей. Иногда 1 или 2 машины проезжали рядом. В прошлом Ниян ненавидел этот город. Однако после перерождения он еще раз встретился с этим холодным местом, Ниян не чувствовал ненависти или отвращения, наоборот, он неожиданно испытал положительные эмоции. Это было местом, где он жил, когда ему было 18 лет. Прежде чем Ниян достиг 25-летнего возраста, он был робок и слаб, это никак не было связано с его жизнью в поздние годы. На самом деле он был просто маленьким мальчиком из небольшого города, семья которого внезапно стала богатой, после этого его сразу перевели в лучшую школу города. Первоначально в течение его 1-го и 2-го года средней школы его успеваемость была довольно высокой. Однако к концу школы все изменилось в худшую сторону. Его часто высмеивался за ношение броской одежды. В дополнение к событиям, которые произошли в течение того жаркого лета, все это оставило след на его моральном состоянии, очень низкая самооценка, психологическая неустойчивость. К тому времени, когда он окончил школу и двинулся дальше, он уже стал неуверенным и робким, и, казалось, никак не мог приспособиться к обстоятельствам. Если бы у него не было несколько хороших друзей, было бы трудно сказать, что у него не было психологического расстройства. Ниян никак не ожидал, что после того, как проживет жизнь, он сможет вернуться туда, где все началось. Ниян пообещал себе, что он ни за что не станет прежним. Он побежал в сторону аптеки. Окружающие его здания выглядели несколько захудалыми, не было никаких признаков человеческой жизни. После набирающегося скорости процесса урбанизации, люди этого небольшого города мигрировали к оживленным окраинам больших городов. Окраина этого небольшого городка становилась все более и более пустынной, так же, как и население все уменьшалось. По пришествию 100 лет на месте этого района все было бы снесено, превратившись в пустынное место. Здесь школа, а с другой стороны супермаркет. Как старая лошадь, которая знала путь, Ниян тепло посмотрел на окружающие его здания. Его настроение постепенно становилось все более и более оптимистичным. Я вернулся. Я действительно вернулся. В прошлом он всегда испытывал сильное негодование к своей несправедливой судьбе. Однако, теперь он был благодарен небесам. Я собираюсь начать все с самого начала. На этот раз я все сделаю правильно. Ниян хотел кричать изо всех сил, выразить все неописуемые эмоции, которые он испытывал всем своим сердцем. Глава 2. Чтобы встретиться еще раз. Ниян быстро приближался к аптеке. Однако, когда он переходил дорогу, споткнулся и жестко упал на тротуар. Когда кто-то достигает вершины счастья, печаль вскоре ударит в ответ. Ниян зашипел от боли. Его руки занемели от падения, и его колено кровоточило, стесанное о тротуар. Ниян с большим трудом сел, его колено было сильно рассечено, обнажив живую плоть и кровь. В это время розовый хаверкар проезжал через площадь. Он остановился недалеко от места, где Ниян упал. Высококлассный хаверкар поистине редкое зрелище в этом маленьком тихом городке. Этот хаверкар был из ограниченной серии, стоимость которого составляет порядка $90 миллионов. Он был не такой вещью, которую могла себе позволить обычная семья. Дверь хаверкара открылась, и оттуда появилась молодая девушка в белой юбке. И быстро побежала туда, где упал Ниян. «Сокурсник, ты в порядке?» Услышанный Нияном четкий и приятный голос был глубоко обеспокоен. Этот голос, такой знакомый его сердцу, что его душа начала дрожать. Он повернул голову. Тот, кто появился перед его глазами, была никто иная, как Сэя. Она была одета в белое платье, усеянное розовыми кружевами, волосы ее были уложены за спиной, а ее ясные и очаровательные глаза смотрели с беспокойством. В ее лице было еще что-то детское, оно было юным и наполненным жизнью. Она была прекрасна, как всегда. Ниян рассеянно вспомнил встречу одноклассников, которая была через 6 лет после выпуска. В то время Сэя стала успешной бизнес-леди. Она носила красивое и очаровательное черно-белое платье. Время действительно чудесная вещь, превращение чистой и невинной молодой девушки в очаровательную и прекрасную женщину. И сейчас, снова превратив ее обратно. После целой жизни, я встретил тебя снова.
Наверное, это судьба, наши судьбы были отмотаны назад, как магнитная лента, сталкивая нас двоих в том же месте, где мы впервые встретились. Мелодичная музыка медленно начала играть в его душе, и каждая нота была приятна и красива. Ни Ян до сих пор хранил воспоминания того дня, когда они впервые встретились, это было зеркальным отражением настоящей сцены. Его глаза увлажнились. «Сэя, я не видел тебя так долго. У тебя все хорошо. В этой жизни я не позволю тебе уйти снова. Ах, твое колено сильно поцарапано и течет кровь», — крикнула Сэя с тревогой. Вспомнив, что в аптечке, которая была в машине, было несколько бинтов, она быстро побежала обратно, чтобы взять их. Ни Ян смотрел, как она вернулась в свою машину. Во время своего выпускного года он больше всего любил наблюдать за ее шикарной фигурой. Ее соблазнительная фигура приковывала взгляд, ее юбка до колена обнажала снежно-белую кожу, которая напоминала изысканный нефрит. Однако, состояние Нияна тоже не могло считаться слишком плохим. После успеха отца, его финансовые обстоятельства стали довольно хорошими, и в этом он ни капельки не уступает Сэя. Однако, сталкиваясь с ней, он не мог набраться мужества, чтобы заговорить. Его душевное состояние в течение выпускного года было странным и труднообъяснимым. Оглядываясь назад, как взрослый, он чувствовал, что он действительно был слишком неопытен в то время. Сэя схватила бинты и подошла к Нияну сбоку. Затем она начала дезинфицировать рану антисептиками. Двигаясь с крайней осторожностью, она снимала крошечные кусочки гравия своими нежными пальцами. «Как ты можешь плакать? Ты уже взрослый мальчик. Как могла такая маленькая рана заставить тебя плакать? Это выглядит не очень привлекательно, знаешь ли». Сэя насмешливо улыбнулась, пока массировала большим пальцем ушибленное колено Нияна. «П.Р. Боже, какой ужас. Даже у меня зубы от Оли сводит». Когда она улыбалась, в уголках ее рта появились небольшие ямочки, придавая ей совершенно неописуемый вид. «Когда я упал, пыль попала мне в глаза», — рассеянно оправдываясь, сказал Ниян, и его щеки немного покраснели. Причина, по которой у него появились слезы, была не травма колена, ни в малейшей степени. Это было появление Сэя, которое заставило его чувствовать себя, как если бы ему вылили кипяток на голову. В его душе был полный беспорядок. Невыносимое количество эмоций, смешанных вместе, горечи и радости, которые хотели выплеснуться наружу. Все внимание Сэя было сосредоточено на ушибленном колене Нияна. Он поднял голову и взглянул в лицо Сэя, когда она наклонилась к нему. Ее кожа, как безупречный белый нефрит, была нежной и эластичной. Прядь ее черных волос упала, пока он смотрел на красивые серьги, которые свисали с мочек ее ушей. В прошлом, когда он и Сэя были соседями по парте, он всегда любил тайно глядеть на нее во время уроков. Хотя, сколько бы он ни смотрел, он чувствовал, что никогда не сможет наглядеться. Сэя была без сомнения самой красивой девушкой в их классе. Хотя в других классах тоже были очень красивые девушки, Ниян твердо верил, что она была самой красивой девушкой во всей школе. После их первой встречи он никогда не забывал ее. Позже, когда он перешел в выпускной класс, он с удивлением обнаружил, что они учатся в одном классе. Более того, они еще и сидят вместе. Он пришел к мнению, что это было предопределено судьбой. Пока 10 лет спустя он не понял. Даже если двум людям суждено быть вместе, и если один из них не воспользуется моментом, то они упустят свой шанс. К тому времени, когда он осознал это, было уже слишком поздно. «Почему ты здесь одна? Это по-настоящему опасное место, где водится много бандитов», сказал Ниян искренне обеспокоенным тоном. В этом районе было много бандитских группировок, это особенно опасное место для молодой и красивой девушки, как Сэя, чтобы ходить тут одной. Не стоит недооценивать меня. У меня 3-й дан под Хэквондо. Когда мне исполнится 21 год, я смогу продвинуться на 4-й. Если ты мне не веришь, позволь мне показать тебе. Сэя заняла боевую стойку, потом вдруг остановилась, и ее лицо стало красным. Она замолчала и сказала: «Впрочем, неважно. Я сегодня в юбке, но на самом деле я суперсильная». Невинно сказала Сэя, без тени смущения. Ниян усмехнулся и после общения с ней подтвердил, что та юная леди, которая была перед ним, действительно Сэя, такая искренняя, милая, живая и беззаботная. Но после окончания университета, когда они встретились снова, от этой невинной беззаботности не осталось и следа. Выходит, что когда человек переживает напряженный период в своей жизни, это меняет его до неузнаваемости. Сэя начала немного присматриваться к Нияну. По сравнению с ней казалось, что он моложе ее на несколько лет. Его рост был примерно такой же, как у нее, около 170 сантиметров. Его одежда была немного грязная, возможно, от того, что он только что упал. На вид он был умным, и хотя не мог считаться красавцем, выглядел он сносно. Ей казалось, хотя она не знала почему, что она чувствовала неописуемую близость к Нияну. Бессознательно они продолжили беседовать некоторое время. «Ты из какой школы? Судя по твоей внешности, ты должен учиться в средней школе, верно?» Сэя чувствовала, что Ниян был немного глуповат и пустоголов, но это было даже мило. Бежать, несмотря под ноги, многие мальчишки из средней школы были такими же глупыми, как этот. Они стали гораздо более зрелыми к тому времени, когда пошли в старшую школу. Хотя Ниян сейчас было 18 лет, внутри ему было 28. Когда он еще раз встретился с Сэя, Ниян уже не был растерянным и невежественным мальчиком, каким он был в прошлом. Его дух был очищен и закален с течением времени, он стал спокоен и собран. «Кто сказал, что я в средней школе? Если бы не политика страны в отношении детей, мой сын был бы уже достаточно взрослым, чтобы купить себе продукты.
ответил в шутку Ниян. Как человек, он не должен быть таким невозмутимым и скучным. Твой сын. Покупать продукты. Хватит прикалываться. Слова Нияна заставили Сэя разразиться смехом, заставляя ее хихикать без остановки. Мне 18. Тебе на самом деле 18. Ты не выглядишь, как будто ты приблизительно моего возраста. Удивленно сказала Сэя. Из-за того, что он немного недоедал, настоящий рост Нияна был явно маловат, всего 165 сантиметров. Когда условия его жизни улучшились, к тому времени, как пойти в старшую школу, он вырос до 180 сантиметров. Сейчас он выглядел как мальчишка, который учится в средней школе. Это было причиной, почему он всегда выглядел немного подавленным. Самая прискорбная вещь для него, как для 28-летнего, было то, что ему сказали, что он выглядел как ученик средней школы. Впрочем, у него действительно было детское лицо сейчас, так что с этим он не мог ничего поделать. Это потому, что мое лицо выглядит моложе по сравнению с другими. Если ты молод, то ты молод. Ты все еще не признаешь это. Сэя ответила, хихикая. Она начала чувствовать, что этот Ниян был довольно забавным человеком. Все мальчики в ее классе всегда либо стеснялись, когда с ней знакомились, не зная, что сказать, либо были надменными хулиганами, к которым она чувствовала отвращение. Они разговаривали довольно долгое время. Ниян оказался очень приятным собеседником, изредка дразня ее своими остроумными замечаниями, которые заставляли ее смеяться. Ниян смотрел на улыбающуюся Сэя, она была прекрасна. Это напомнило ему о времени, когда он только закончил школу. Они были соседями по парте целый год, и он всегда верил, что связь между ними была невозможна. Они были из совершенно разных миров. Он продолжал любоваться Сэя втайне, даря ей все, чтобы она не попросила. Однако он сам никогда не просил ни о чем ее, помня о своем скромном положении. И он не ожидал, что после выпуска он неожиданно получит подарок от нее. Возможно, он действительно оставил след в сердце Сэя. Подарком была фотография, где ей было 12. В то время она еще была пухлая толстая девочка. Поделиться этой фотографией она могла только с тем, кого считала близким человеком. После окончания школы Ниян был не способен забыть Сэя, и они оба продолжали поддерживать отношения. После перерождения Ниян бы никогда не позволил бы себе упустить свой шанс. Когда они столкнулись друг с другом снова, разум Нияна пребывал в каком-то оцепенении. В своей прошлой жизни и в его нынешней жизни он и Сэя были связаны нерушимыми узами судьбы. Ее ясные и прозрачные глаза украдкой взглянули на лицо Нияна, оценивая его. Хотя Ниян и не был особенно красив, выглядев даже очень обычно на первый взгляд, и несмотря на то, что он выглядел очень по-детски, он обладал невозмутимым спокойствием. Возможно ли, что это было связано с его характером, задумалась Сэя. Меня зовут Ниян. Ниян не пишется как пара Шон, и ухо Эры Ян пишется как славу Ян. В языке Юян, сказал Ниян, смотря в ее глаза. Прекрасное лицо Сэя немного смутилось, когда она попыталась избежать взгляда Нияна. Меня зовут Сэя. Ниян перевел взгляд вниз, останавливаясь на губах Сэя. Они были бледно-розового цвета, с мягким глянцевым очарованием. Прошлый Ниян из старшей школы никогда бы не посмел смотреть в лицо Сэя таким образом. Он мог только осмелиться украдкой, смотреть на ее прекрасное лицо уголками своих глаз. Мой отец все еще ждет меня, поэтому мне надо идти. Мне было очень весело болтать с тобой сегодня. Но помни, повязку ты можешь снять только завтра. Ты определенно не должен снимать ее раньше. Сэя не чувствовала себя уверенно, поэтому она неоднократно предупреждала Нияна, когда поднималась на ноги. Ниян попытался немного подвигать коленом и заметил, что в состоянии сделать это без проблем, его рана была только царапиной. «Я в порядке. Я уже могу ходить, так что ты можешь уже возвращаться. Спасибо тебе за это», — ответил Ниян. Несмотря на то, что он хотел поговорить с ней еще немного, он закончил тем, что пошел обратно к тротуару. Они будут учиться вместе в престижной городской школе в будущем, и у него будет достаточно возможностей, чтобы познакомиться с ней. Тогда я ухожу. Пока-пока, ответил Ниян, улыбаясь, и пошел в другую сторону. Когда он подошел к аптеке, он не мог ничего сделать с чувством сентиментальности в своем сердце. После короткой встречи друг с другом они снова расстались. Сэя села в свой хаверкар и поехала дальше. Ниян повернул голову и взглянул назад, но к тому времени хаверкар Сэя уже уехал. Они встретились в прошлом точно так же, совершенно случайно. Однако в прошлый раз все прошло не так гладко, как сейчас, потому что тогда он не смог произнести ни слова перед Сэя. В прошлом она перевязала его ногу и уехала сразу после этого. Хотя именно эта случайная встреча, вызванная его рассеянностью, позволила Сэя оставить неизгладимый след в его сердце. Он был настолько сильный, что Ниян никогда не забывал ее. Реинкарнация настолько замечательная вещь, ведь ты можешь начать сначала. Затем Ниян пришел к мысли, что это все через пару лет может быть украдено Цао Сю. Его жгла суровая необходимость. Он должен стать гораздо сильнее, чтобы быть в состоянии защитить все, что ему дорого. Думая о Цао Сю, сердце Нияна постепенно похолодело. Это было отвращение, которое проникло глубоко в его мозг до такой степени, что он не испытывал бы ни малейших колебаний, выстрелив в голову его противника. Однако сейчас все, что он был в состоянии сделать, это использовать свою возможность и подключиться к игре Conviction как можно быстрее. Она отличалась от любой другой игры, потому что это был альтернативный мир для людей, игра, которая изменила весь земной шар. Ниян мог получить то, чего он хотел, играя в Conviction. В аптеке он купил несколько упаковок лекарства от простуды.
Как только он проглотил лекарство, тут же почувствовал, как его тело расслабляется и болезнь отступает. В настоящее время он чувствовал, что эффект от воздействия препарата был удовлетворяющим. После того, как он закончил в аптеке, Ни Ян пошел к универмагу. Там он планировал купить шлем виртуальной реальности. В каждом магазине был невероятный выбор товаров. Там было много видов приборов и устройств, так много, что их невозможно было посчитать. По большей части это были смарт-устройства. Были некоторые продукты, которые Ни Ян был даже не в состоянии назвать. В этом месте не было никаких торговых представителей, вам нужно было только провести вашей картой, и вы получили бы все, что хотели купить. Полдня прошло с тех пор, как Ни Ян вышел из дома, и наконец он дошел до отдела, где продаются шлемы виртуальной реальности. Они были выставлены по одному в верхней части стены. Это был праздник для глаз, там были 3 базовые модели, которые отличались тысячами стилей, узоров и конструкций. Самой маленькой ценой была 1300 кредитов, а самые дорогие модели достигали свыше 1 200 000 кредитов. Чем выше цена, тем лучше комплектация. Вы получаете то, за что вы платите. И в настоящее время Ни Ян мог позволить себе только самую дешевую комплектацию. Кроме доступных сейчас шлемов виртуальной реальности, также были ограниченные серии, которые можно было приобрести только, сделав предварительный заказ. Их цены достигали свыше 60 миллионов кредитов. Сейчас Ни Ян мог лишь мечтать об этих шлемах, не более того. Ни Ян провел своей картой на кассе. Он выбрал шлем светло-голубого цвета и привязал его к своей личности. Как только его личность была синхронизирована с шлемом, он стал единственным, кто мог его использовать. Conviction была выпущена 7 дней назад, значит самые высокие уровни у игроков были не больше 5-го. И у него еще есть достаточно времени, чтобы наверстать упущенное. После перерождения он должен быть в состоянии легко уничтожить любого противника на своем пути в превосходной и внушительной манере. Достигнув самой высокой вершины, все горы ниже будут рассматриваться как ничтожные. Глава 3. Торг. Ни Ян взглянул на часы, было уже 3:30. Игровые серверы Conviction были открыты с 5 часов пополудни до 9 утра, 16 часов подряд. В таком случае это не было помехой рабочему графику. Таким образом, время игры было более или менее сбалансировано. Следовательно, это маловероятно для любого игрока-одиночки создать большой разрыв в уровне по сравнению с основной игровой базой. Кроме того, технологии виртуальной реальности игры Conviction превышают совершенство. В результате она завоевала большую популярность. В конце концов, становясь популярной во всем мире, постепенно превращаясь в абсолютную необходимость в жизни каждого. В этом мире, который стал властелином технологий виртуальной реальности. Она стала идеальной системой. 5 месяцев спустя Conviction завершит подключение виртуальной валюты к реальной мировой экономике, тем самым полностью интегрируясь с жизнедеятельностью человечества. С такой огромной долей постоянных игроков игровая база может вырасти до потрясающих высот, что в свою очередь стимулирует рост потребления виртуальной реальности в остальном мире. Количество времени во всем мире, проведенное в Conviction, с каждым годом только увеличивалось до астрономических высот. Это было до такой степени, что превзошло количество времени, потраченное в реальности. Появление бесчисленного количества новых групп потребителей вызвало создание огромного числа предприятий сферы услуг, подавляющее большинство из которых было ориентировано на профессиональное игровое сообщество. Практически каждая финансовая группа обеспечила свое присутствие в игре. После налаживания бизнеса, после того, как отцовская компания стала приносить приличный заработок, отец Ни Яна тоже начал участвовать в росте популярности Conviction. Он вложил огромную сумму денег в игру. Однако, в конце концов, потерпел сокрушительное поражение, в результате чего компания и ее активы были уничтожены. Это дало возможность Цаосю завладеть еще большим преимуществом. Ни Ян абсолютно не мог допустить повторения такой ситуации. Обеспечение заблаговременного присутствия в игре будет решающим в предотвращении ошибок. В первую очередь Ни Яну нужно помочь отцу проложить дорогу вперед. Только когда отец начнет вливать средства в Conviction, он сумеет наладить бесперебойную сеть финансирования и сделает первые шаги на пути к успеху, что позволит избежать каких-либо проблем в будущем. Ни Ян остановился, чтобы поужинать, потратив на это $30. Когда он приехал домой, время приближалось к 5 часам. Надев свой шлем, он спокойно ждал, пока игра загрузится. 12 минут спустя дисплей шлема медленно включал подсветку, показывая время. 17 часов вечера. Внезапно раздалось энергичное звучание, эхом отдаваясь в ушах. Мелодия показалась знакомой. Это было то, что он слышал бесчисленное множество раз в прошлом. Он никогда не чувствовал особой привязанности к ней. Однако в настоящее время она оказалась необыкновенно приятной для его ушей. Система. Вы хотите создать учетную запись? Да. Система. Пожалуйста, выберите вашу страну. Существовало 3 фракции, которые можно было выбрать при входе в игру. Первой была праведная фракция «Хранители света». Эта фракция состояла из империи Виридан Джилин Лан и империи Сатрин Сатиин. Империя Виридиан была страной, управляемой расой людей и регулируемая парламентом старейшин. С другой стороны, империя Сатрин формировала альянс из нескольких рас: гномы, зверолюди и эльфы. Вторая была фракцией зла, хранителями тьмы. Она была под властью тирана, который правил демонами и нежитью. Для людей, которые не хотели влезать в конфликты, тем самым придерживаясь нейтралитета, существовала третья фракция, управляемая парадоксально великим кланом. Примечание автора. Если вам интересно, Джилин Лан означает Гренландию. Я не буду называть это империей Гренландии.
В прошлом Ни Ян выбрал класс бушующего Темпест, профессионального вора Виридийской империи, что означало, что он также был хорошо знаком с ландшафтом империи. Кроме того, он был хорошо знаком с навыками бушующего вора и миссиями для специализации. Если бы он выбрал другую начальную расу и специализацию, то главное преимущество, которое он получил, переродившись, не стоило бы ничего. Ни Ян проявил особый тип преданности к классу Темпест-вор, которому он посвятил почти 10 лет кропотливых усилий. 180 уровень вора был для него огромной гордостью. Когда он учел все эти факторы, он выбрал класс бушующего профессионального вора как свою профессию еще раз, так же, как было им и в прошлом. Система. Вы выбрали фракцию Виридийской империи. Система. Вы выбрали класс Темпест-вор как и вашу специализацию. Система. Пожалуйста, введите имя вашего персонажа. Ниня Ян. Пламя Нирваны. Ни Ян выбрал такое же имя, какое у него было в прошлом. Пламя Нирваны, хоть эти слова были написаны так же, как и его настоящее имя, смысл, который был в них заложен, означал возрождение Феникса Нирваны. Система успешно подтвердила имя персонажа. Персонаж Пламя Нирваны был создан. Игра автоматически стирает истинный облик игрока после входа, после чего система проведет незначительные изменения в лице персонажа. При нормальных обстоятельствах появление персонажа и внешний вид игрока были абсолютно разными, что фактически делало довольно трудным распознавание игрока из реальной жизни. Однако если в реальности человек был красив или уродлив, то система более или менее все уравнивала. Ни Ян открыл окно состояния персонажа и взглянул на свои собственные данные. Это были базовые характеристики для каждого игрока, выбравшего класс вора на начальном уровне игры. Кроме того, на начальном уровне система дает вам 5 очков характеристик и 1 очко навыков. Ни Ян посмотрел на свое окно состояния. Когда он выбрал Темпест вора в прошлом, он добавил 1 очко в силу, 2 в ловкость и в 2 характеристики по 1 очку для того, чтобы сделать себя более живучим. В свою очередь, это вызвало у него очень слабую силу и скорость атаки на начальных этапах игры, заставляя его тратить много лишнего времени, пытаясь выровнять характеристики. В реальности, вору никогда не требовалось много HP в начале игры. В прошлом, когда он думал об этой ошибке и, вспоминая затраченное время, Ни Ян не мог ничего исправить, он мог лишь мечтать, чтобы начать игру заново. На этот раз он не повторит такую ужасную ошибку. В этот раз он добавил 3 очка в силу и 2 очка в ловкость. Он пришел к выводу, что это было наиболее оптимальное соотношение с учетом своей прошлой жизни. Еще раз посмотрев на окно статуса после распределения всех очков навыка, его характеристики изменились на: атака 5-6. Коэффициент атаки 10-0-10-6. Скорость передвижения 5-0-5-4. Скорость атаки 5-5-6. Также отображались таланты специализации. Воры мастера специализации, большинство воров из человеческой расы предпочитают потратить их первое очко навыка в уклонение или владение оружием или скрытность. Ни Ян также решил последовать этим примерам, чтобы добавить его первое очко в навык владения оружием, но вдруг остановился. Тщательно все обдумав, он решил потратить его на навык начального уровня меткости. Начальный уровень в средний уровень. Быстрая перезарядка +3, дальность стрельбы +3, атака при использовании арбалета или лука +3, игнорирует разницу в уровне +3, специализация вора, модификатор +1. Навыки специализации были разделены на 5 уровней. Начальный, средний и продвинутый эксперт-специалист. Никто не мог продвинуться дальше уровня специалиста. Однако существует множество уровней специализации и разные специализации, которые позволяют усовершенствовать разные навыки. Человек-вор владеет различными видами инструментов и зачарованных предметов. Луки и арбалеты принадлежали к этой категории, поэтому со средним уровнем навыка меткости он получит дополнительный бонус к атаке, когда будет их использовать. После распределения своих характеристик персонаж Ни Яна переместился и вскоре появился на транспортном узле города Калуайер. Осматривая окрестности, повсюду виднелись множественные ряды возвышавшихся зданий. Каждое здание в городе Калуар было белоснежным и обладало несравненным блеском. В центре города стоял белый шпиль, который скрывался в небе. Чуть ниже шпиля стояла великолепная белоснежная скульптура, размер которой составлял сотню метров. Держась за магический скипетр, показывая всем своим видом торжественность и величие обладателя. Это был защитник Виридийской империи, Цабий Великий. Люди, будь то только что прибывшие или покидающие город, суетливо двигались по центральным улицам с шумом и волнением. Вечер в реальности был на самом деле ранним утром в игре. Сияние рассвета окутывало и согревало каждый дом, словно одеяло серебристо-белого света, покрывая весь город Калуар. Город Калуар был столицей Виридийской империи. Это парящий город, расположенный над степью. Многочисленные транспортные точки, расположенные в городе, были связаны со многими другими городами, поселками и деревнями. Продам белый кинжал топового уровня, атака +2. Это лучше, чем начальный кинжал, атака +1, и стоит всего 2 медные монеты. В наличии осталось только 3 штуки, успевай, пока все не разобрали. В настоящее время маг 3 уровня открыл лавку рядом с транспортной точкой. Многие новички толпились перед его магазином. Каждый новый игрок, который заходил в игру, получал 10 медиков на свои нужды, стартовый капитал, так сказать. Даже если они чувствовали, что их сердце ноет от такой цены, многие люди уже приобрели по одному такому кинжалу ради того, чтобы немного быстрее тренироваться на начальном уровне игры. Ни Ян фыркнул от презрения. На карте такие же кинжалы могут быть найдены с 1 по 5 уровень в деревне неподалеку, где они продавались всего за 1 медную монету.
Кроме того, на начальном уровне игроки могли легко дойти пешком до транспортной точки и телепортироваться в одну из таких деревень бесплатно. Они могли бы приобрести один из этих кинжалов у NPS, а потом вернуться, всего в течение 2-3 минут. В предыдущей жизни он тоже с дуру купил один из этих кинжалов, только чтобы позже узнать, что его обманули. Близлежащие города имеют свои собственные магазины. В небольшом городке Линк располагался магазин одежды, в городе Джозеф продавались головные уборы и обувь, и город Лок, продающий оружие. Ни Ян телепортировался туда и обратно 3 раза через транспортные точки. Он потратил 6 медиков, чтобы приодеть своего беззащитного новичка для лучшей прокачки. Каждая единица одежды дала ему увеличение брони. Он получил 1-2 к броне, приодевшись в свою новую одежду. Обувь, головной убор, наплечники и защитные штаны. Он также получил дополнительные 2-3 очка защиты от комплекта тканевой брони. Это были все уроки, которые он извлек из своего прошлого опыта. Взглянув на свою защиту снова, он обнаружил увеличение до 8-13 единиц. Если новичок вор 2 или 3 уровня не будет достаточно находчивым в обращении со своей экипировкой, со своим уровнем он имел бы немного брони. После покупок он решил прогуляться по базарной площади, где обнаружил паладина 3-го уровня, продававшего воровские специализации книги невидимого навыка. Он продавал 6 книг по 6 медиков за каждую. Многие воры низкого уровня могли только наблюдать издалека из-за высокой цены этих учебников. Паладину на вид было 20 лет. Его рост был высоким, а телосложение крепким. Было бы неплохо, если бы он решил стать воином, но все-таки выбрал класс паладина. Паладины были хранителями храма света. Они могли выучить святые навыки, которые были доступны в храме, такие как ряд атакующих заклинаний или навыки исцеления. Кроме того, у них были неплохие навыки ближнего боя и могли даже обеспечить поддержку целого рейда бафами на некоторое время. Они имели баланс навыков в каждой специализации. Оглушающий навык паладина был божественным навыком, который мог быть выучен для подавления таких классов как маги, жрецы и прочих магических видов специализаций. Сколько стоит эта книга навыка «Стелс»? Ниян спросил, тут же нагнувшись и подняв книгу навыка из ткани, с ковра, который был расстелен на земле. Навык скрытности был важным навыком для начинающего вора. К счастью, книга навыка «Стелс» имела очень высокий уровень выпадения с множества монстров различных точек респауна, так что не должна стоить дорого. Вы уже видели, цена 6 с копейками. Паладин ответил, поджимая губы, нахмурившись. Ты пытаешься обдирать людей. Молчаливый паладин, ты можешь легко охотиться на падших шаманов в городе Линк. Ты запросто можешь фармить по 6 книг навыков в день и ни разу не пораниться. Хотя, безусловно, гораздо легче зарабатывать деньги таким способом в сравнении с фармом гоблинов. Вам не стыдно продавать по такой высокой цене. 3 мидика и не мидиком больше. Ниян торговался, пытаясь сбить цену в половину. По-вашему, это так просто. Ты хоть знаешь, сколько я трачу на зелья в день? Если я продам его тебе за 3 мидика, для меня это не будет прибыльным. Мое предложение 5 мидиков. Паладин был в шоке от слов Нияна и, немного подумав, ответил. Он определенно не из тех, кто был расчетлив и умел обманывать других. На первый взгляд, этот новичок определенно был хорошо информированный клиент, которого было нелегко обмануть. Это потому, что ты фармишь монстров неэффективно. Если бы ты фармил падших шаманов в этих координатах 22 385, 21 338, 23 329, ты мог бы легко добывать хоть 10 учебников в день. Мало того, ты не будешь тратить много денег на зелья. 3 мидика и не мидика больше. Если вы не хотите продавать, тогда я ухожу. Я насмотрел этого паладина. У него был квадратный подбородок с небольшой бородкой, его внешний вид не казался таким уж гнусным. Глава 4. Летающий камень. Подожди. Какие, говоришь, были координаты? В этом месте и правда выпадает много книг навыков стелса. Спешно спросил паладин. Слыша манеру разговора Нияна, он начал понемногу доверять тому, что говорил этот вор. 22 385, 21 338, 23 329, локация возле лагеря павшего шамана, однако это все еще достаточно далеко отсюда. Эта область должна быть абсолютно безопасной после фарма в течение примерно 20 минут. Павший шаман будет появляться раз в 5 секунд. Сайленс паладин, обученный безмолвию, такой как ты, может тренироваться там до 5 уровня. Парень, ты все еще слишком неопытен. Если этот великий мастер небрежно поделился с тобой толикой игровой информацией, ты можешь считать, что получил невероятное преимущество. Бесстыдно хвастался Ниян, похлопывая паладина по плечу. Как насчет этого? Дашь мне еще скидку? 4 мидика, ниже не скину. Паладин все еще сомневался в словах Нияна. Однако он все еще мог получать примерно по 6 книг навыков в день, фармя павшего шамана возле лагеря павшего шамана, прямо как и сказал Ниян. Но этот лагерь. Он однажды ходил туда и чуть не распрощался там с жизнью. Координаты, что дал ему Ниян, определенно должны привести его прямо к лагерю. Слова Нияна точно совпадали с этой информацией, так что он вероятнее всего не врет. Паладин бормотал про себя, размышляя. Должен ли я пойти по этим координатам и проверить все сам? 3 мидика. Если не хочешь, я ухожу. Однако, если ты подаришь мне эту книгу, я поделюсь куда более полезной информацией относительно лагеря павшего шамана. Закинув удочку, Ниян ждал. Видя, что паладин сомневается, он развернулся и собрался уходить. У Нияна было катастрофически мало денег. У него не было лишних средств, чтобы тратить их на книгу навыка стелса.
Однако это было необходимо для любого вора на начальном уровне игры. Не выйдет. Придется отложить. По крайней мере, пока я не смогу насобирать деньжат гриндя мобов одного уровня в начальной локации. Подожди, постой. Окликнул паладин Нияна, видя, что тот собрался уходить. Он быстро поднял книгу навыка стелса со своего маленького импровизированного магазинчика и сказал. Это ведь всего-навсего одна книга навыка. Я могу с легкостью нафармить 6 таких за день. Вот, я тебе ее дарю. А теперь выкладывай, что ты там знаешь о лагере павшего шамана. Так случилось, что он и его компаньоны собирались тренироваться в той области в ближайшее время. Поэтому он хотел знать об этой области как можно больше. В глазах паладина Ниян выглядел очень осведомленным человеком. Ниян взглянул на него. Этот паладин, кажется, честный человек. Мне удалось получить книгу навыка, не потратив ни мидика. Думая об этом, Ниян был в прекрасном настроении. Вижу, что ты искренен. Не ходи по тем координатам, что я только что дал. Если пойдешь туда тренироваться, то менее чем через 5 минут появятся 3 павших шамана-лидера. Один единственный фаербол, пущенный ими, вызовет взрыв, который мгновенно тебя убьет. Спокойно сказал Ниян. Как только паладин это услышал, его пробил холодный пот, и он почувствовал холодок в сердце. Когда Ниян сказал ему, что это место отлично подходит для фарма, он действительно собирался попытать там удачу. Он бы никогда не подумал, что эти координаты мало того, что фальшивые, так еще и само место очень опасно. Если бы он тут же не окликнул Нияна. Можно только предполагать, что случилось бы тогда. Было бы совсем несправедливо умереть вот так. Ниян был очень хитер. Он поймал кого-то в ловушку, не пошевелив и пальцем. Изначально паладин немного жалел, отдавая книгу. Однако сейчас он был невероятно доволен. Не было никакого сравнения между какой-то книгой и его жизнью. Смерть в игре означала потерю уровня и случайной части экипировки. Оказывается, быть добрым и искренним бывает очень даже полезно. Заметив, что паладин агрессивно на него таращится, Ниян легко улыбнулся и сказал. Настоящие координаты 22325, 21383, 23359. Ты сможешь фармить там по 10 книг навыка стелса. Время спавна также достаточно хорошее, так что это подходящее место для тренировки. В этот раз я не вру. Это мой способ поблагодарить за подаренную книгу. Тогда, думаю, мы в расчете. Что касается лагеря павшего шамана. Вообще-то это подземелье на 20 человек. Есть требования для воинов в защите в 72 единицы. Что касается паладинов и священников, то их требования также высоки. Паладины должны иметь параметр силы воли 8 единиц, а священники должны выучить заклинание исцеления. Сила их лечения также должна достигнуть 30 пунктов. Но не только это. Входя в подземелье, вы должны иметь при себе достаточный запас зелий маны и здоровья. Требования слишком высоки. Смогу ли я войти туда, имея только 7 пунктов воли? К тому же книги навыка исцеления слишком дороги. Из-за наплыва игроков цены на такие книги просто взлетели до небес. Дошло до того, что у них даже нет фиксированной рыночной цены. У нас в группе всего один священник, и мы хотим войти в лагерь павшего шамана как раз для того, чтобы достать ему книгу навыка исцеления. Так скажи же мне, если мы не подходим по требованиям, можем ли мы войти туда? Спросил паладин. Войти определенно можно, но нужно для этого исхитриться. Как исхитриться? С явным любопытством спросил паладин. Ниян молча улыбнулся. В будущем он, скорее всего, тоже войдет в лагерь павшего шамана. Если другие хотят узнать специальный метод входа, им нужно хорошенько раскошелиться. Все групповые задания разделены на 5 уровней сложности. Легкий, средний, продвинутый, эксперт, специалист. Если вы, ребята, в себе не уверены, вам лучше выбрать легкий уровень. Кстати говоря, он действительно очень легок. Если вы не подходите по требованиям, то все, что вам нужно делать, это расти, вот и все. Многозначительно взглянул на него Ниян. Не думает же он, что всего одна книга навыка скрытности позволит ему получить доступ к секретному методу входа, правда же? Несмотря на то, что Ниян был только начального уровня, он выглядел словно профессионал. Паладин начал взвешивать все за и против и, в конце концов, решился поверить Нияну. «Благодарю тебя», — искренне поблагодарил Нияна паладин. Ниян не мог перестать улыбаться. Человек перед ним был вынужден отдать ему книгу навыка просто так, да еще и поблагодарил в конце, это просто восхитительно. В своей прежней жизни Ниян тоже был таким же искренним человеком. Только после множества трудностей и неудач он стал хитрым и коварным. Несмотря ни на что, Ниян считал этого паладина глупым, хоть и впечатление о нем было хорошим. Бросая книгу навыков ему в руки, он пробормотал. Каждый из нас берет то, что ему нужно. Как только Ниян начал уходить, паладин его окликнул. Как звать тебя, эксперт? Почему бы нам не добавить друг друга в друзья? Таким образом, если у меня появится проблема, с которой я не смогу разобраться, я смогу спросить совета у тебя. Конечно, но это будет не бесплатно. Я не занимаюсь благотворительностью, ответил Ниян. Он определенно не желал расставаться с информацией просто так. С этим нет проблем, незамедлительно ответил паладин. Хорошо, меня зовут Нирвана Флейм, пламя Нирваны. Если этот человек даст достойную плату, нет ничего плохого в том, чтобы выдать ему некоторую информацию. Он просто воспримет это как дополнительный доход. Пеппа решил, что ники персонажей переводить не стоит. А то будет что-то вроде «Привет, камень, здравствуй, пламя, хей». Как жизнь, облачко, словно театральное представление в психиатрической клинике. А меня зовут Флайнг Стоун, летящий камень, но друзья меня зовут просто Стоун, ответил паладин по имени Стоун.
Он уже считал Нияна одним из своих друзей. «Ну хорошо, у меня есть некоторые дела, так что я пойду. Увидимся». Сказав свои слова прощания Стоуну, Ниян отправился к точке перемещения. Ему скорее хотелось изучить навык стелса. Защита и жизнь вора были очень малы, если сравнивать их с другими классами ближнего боя. На начальных стадиях игры он мог качаться только на слабых мобах своего уровня. К тому же только 1 на 1. Если он встретит сильного монстра или, скажем, двоих или более, то ему останется только бежать, спасая свою жизнь. Воры не похожи на воинов, что способны сражаться с двумя монстрами своего уровня одновременно. Если у воина хорошая экипировка, то он может схлестнуться даже с 3 и более монстрами. Следовательно, если вор не состоит в группе, его прокачка значительно замедляется, в отличие от воинов, магов и других подобных классов. В данный момент самый высокий уровень среди них был 5, в то время как самый высокоуровневый вор был лишь 4. На старте воры должны постоянно добывать деньги, чтобы покупать книги навыков. Только после получения множества умений их сила станет расти, что, в свою очередь, приведет их к скачку в скорости прокачки. Сейчас Ниян получил свою первую способность на панели способностей «Стелос». Стелос – неотъемлемая часть каждого вора. Его самая основная и самая сильная способность. Ниян переместился в город Тилак-Телаки. Это был самый обыкновенный городок в степи города Каллар, поселение НПС. Дома были сделаны из глины и грязи, что имели типичный для степей характер. Тут было множество игроков 2 уровня, поэтому это место просто бурлило движением. Монстры, окружавшие эти маленькие поселения, имели уровни от 1 до 10. Игроки 2 и 3 уровней были повсюду в маленьких городках. Они торговали и искали себе команду для охоты на монстров. Улицы были заполнены шумом и волнением. Можно было легко почувствовать приступ клаустрофобии, просто бродя по улицам. Если он правильно помнил, то в регионе дикой кошки города Тилак должен быть серебряный сундук. В своей прошлой жизни он обнаружил его фарме монстров неподалеку. Из сундука ему выпала высококачественная книга навыка для вора. Однако в этой области водились монстры 5 уровня. К счастью, никто еще не дошел до этого места. Когда формировались команды для прокачки, люди обычно разбивались на группы по 3-4 человека, иначе опыт определенно этого бы не стоил. Если бы люди охотились в 10-ром, то опыт, который бы они получали, был бы просто мизерным из-за равного разделения на всех. Обычно группа из 3-5 человек была способна качаться в области, где появляются монстры 5 уровня, однако это было редкостью. Сундуки с сокровищами делятся на белый, серебряный, золотые, темного золота, легендарные и так далее. Чем выше ранг сундука, тем выше награда, выпадающая с него. Награда в сундуках фиксированная так, что когда ее забирают, сундук пропадает. Несмотря на то, что он был всего-навсего на начальном уровне, после получения стелса, Нияну в голову пришло несколько идей о том, как заполучить этот сундук. Глава 5. Удар погибели. В городах были самые обыденные здания. Обычные магазины, торгующие всем подряд. Магазины, торгующие низкоуровневым снаряжением. Персональные хранилища и другие. Даже NPS, дающие задания, были очень редкими. Большинство заданий были несложными, нужно было собрать несколько предметов. Пойти на охоту и убить какое-либо животное, чтобы снять с него мех. Собрать траву, руды или что-нибудь еще. После завершения этих заданий вознаграждением были либо деньги, либо опыт. Придя в магазин, Ниян купил 3 элементарных зелья здоровья. Каждое зелье восстанавливало свыше 30 единиц здоровья и стоило 1 медную монету. Обычные магазины предлагают только базовые зелья здоровья. Зелья среднего или высшего уровня можно было купить только у алхимика. После приобретения 3 зелий, в кармане Нияна остался всего 1 медяк. Ниян вышел на улицу и пошел к границе города. Покинув город, он поспешно бросился к ценному сундуку в точке респауна. Если он встретит монстра, то обойдет его, держась на расстоянии. Он направлялся в зону с монстрами 5 уровня. С его нынешним уровнем опасность была велика. Однако, если он умрет на начальном уровне, то не потеряет ни единицы опыта. Ниян прошел через 2 зоны с монстрами 1 уровня, зону 3 уровня и 4. Через 4 минуты Ниян наконец-то прибыл в зону, где располагались монстры 5 уровня. Порождение диких кошек. После обследования окрестностей он заметил пастбище с плотной и пышной травой, высота которой достигала пояса. Вдали дремучей местности виднелась высокая ива, возвышающаяся над растительностью. Она казалась особенно гордой и величественной, занимая свое место в пределах этого пастбища. Недалеко от этого места стоял серебряный сундук. Сердце Нияна начало бешено биться, напряжение увеличивалось по мере приближения к нему. На своем нынешнем уровне Ниян не был способен справиться с дикими кошками 5 уровня в этой области. Изредка 1 или 2 дикие кошки проходили через всю площадь, и Ниян поспешно прятался. Воры владели пассивным навыком специализации, который повышал их способность скрывать себя. Как только они скроются, будет нелегко обнаружить их. В то же время он все-таки мог использовать свой навык скрытности. Имея разницу в уровнях, Ниян в уме рассчитывал, как лучше использовать стелс. После использования стелса, безопасное расстояние между ним и зверьми должно быть около 2 метров. Другими словами, если он пройдет в 2 метрах от дикой кошки, когда он будет в стелсе, его обнаружат. Между 2 и 3 метрами была буферная зона, где он мог быть обнаружен. В пределах 3 метров он был абсолютно на безопасном расстоянии. Проведя более 10 лет, играя за профессионального вора в своей предыдущей жизни, умения Нияна использовать навыки вора давно уже закалились до совершенства.
Кроме того, использование своей проницательности для оценки безопасного расстояния не было такой уж сложной задачей. Неожиданно, недалеко задрожали кусты, в них шумно двигались. Лицо Нияна стремительно изменилось, быстро активируя стелс, он скрылся. Дикий кот, который был такой же большой, как немецкая овчарка, выпрыгнул из зарослей. Его острые глаза осмотрели окрестность, но не обнаружили ничего странного. Пройдя открытое пространство вперед, он вошел в другую лужайку и исчез. Только когда он был уверен, что дикий кот ушел далеко, Ниян решил продолжить движение вперед. Здесь был открытый участок пространства в радиусе 10 метров от ивы. Белый снежно-серебряный сундук спокойно лежал у подножия ивы, вокруг которой свободно бродили 6 или 7 диких кошек. Чтобы убрать этих диких кошек 5-го уровня, потребовалась бы команда не меньше 20 игроков 3-го уровня. Добраться до сундука будет нелегко. Ниян наблюдал за движением этих диких кошек из зарослей травы, пытаясь отыскать безопасный путь к иве. Их передвижение имело фиксированный маршрут. Понаблюдав некоторое время, Ниян снял всю экипировку со своего тела и положил ее в свой инвентарь. Потом он переоделся в экипировку новичка. Если его экипировку новичка нужно было продать в магазине НПС, то она не стоила бы даже 1 мидика. Проще говоря, она была мусором. Даже если бросить ее на землю, ее никто не подберет. Смерть в Conviction приведет к потере уровня. Кроме того, случайный предмет экипировки также будет потерян после смерти. Если новое оборудование, которое он недавно купил, неожиданно пропадет, тогда это будет расточительством. Однако, если это будет экипировка новичка, то это будет не так страшно. На нем была временная экипировка, прикрывающая его тело. Используя свой навык скрытности, Ниян медленно пополз к иве. Он полз в течение приблизительно 10 секунд, прежде чем, внезапно остановившись, затаил дыхание. Дикая кошка шла по кругу по левому флангу от Нияна на расстоянии около 2 метров. Подождав в течение 6 секунд, Ниян пополз вперед, контролируя расстояние до дикой кошки. Постепенно, расстояние между ним и сундуком становилось короче. Пульс Нияна еще раз ускорился. Он понимал, что получение на начальном уровне той книги умений было очень полезно в будущем. 2 дикие кошки двигались в направлении Нияна. Ниян быстро остановился, но кошки продолжили свое наступление. К счастью, расстояние между ними было еще около 2 метров. Ниян сильно испугался, почувствовав, как холодный пот стекает по его спине. Стелс в общей сложности длился 2 минуты, и время неумолимо шло. Осознавая, что эффект невидимости закончится через 32 секунды, Ниян начал колебаться. Не хватает времени. Ниян чуть-чуть ускорил свой темп. Недалеко от места, где разместился Ниян, дикая кошка слегка зашевелилась. О местоположении Нияна стало известно практически сразу. Зафиксировав свой взор на Нияне, дикая кошка обнажила острые зубы и издала хриплое рычание. Проклятие, я был обнаружен. Дикая кошка перешла в наступление, атакуя Нияна. Внезапное и быстрое нападение дикой кошки не позволило Нияну даже подняться. Однако Ниян все-таки успел уклониться в сторону от атаки дикой кошки, полагаясь на свою скорость и реакцию, которую он развил во время своей прошлой жизни. Базовыми движениями персонажа были уклонение, перекатывание, прыжок и другие. Игроки могли использовать эти движения для уклонения от атак, пока это было в пределах возможностей системы. Острые когти дикой кошки прошли сквозь воздух, не достигнув горла Нияна всего дюйм. Как только Ниян увернулся, появились еще 2 кошки и набросились на него с разных сторон. Один из них вцепился в него со спины, в то время как другой атаковал его руку. Звездочка, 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 мне конец. При таких обстоятельствах использование зелья здоровья будет бесполезно. Минус 68. Минус 32. Всплыли 2 оповещения об уроне над головой Нияна. Он рухнул на землю, когда его здоровье упало до 0. Пейзаж изменился, и Ниян оказался воскресшим на кладбище в городе Тилк. Его поражение стало следствием раннего использования стелса. Когда невидимость почти закончилась, он проявил нетерпение и допустил ошибки. Это было главной причиной, приведшей его к провалу. Ниян сделал выводы из причин своего провала и продолжил движение. Обратив внимание на свою экипировку, он заметил, что его наручи отсутствовали. Однако, это была часть экипировки новичка. Даже если бы она просто упала, это было бы не так уж страшно. Что касается потери опыта, это не важно, потому что он был по-прежнему на стартовом уровне. Он уже разработал план на случай, если умрет, поэтому он и решился пойти в район с монстрами 5 уровня. Ниян еще раз отправился в то место. После того, как он покинул границы города Тилок, он вернулся туда, где спавнились дикие коты. В очередной раз Ниян вышел на открытую поляну. Вскоре он обнаружил незначительное изменение в маршруте движения диких котов. Он привел диких кошек к сундуку, прежде чем умер, и они остались рядом с тем местом, где он пал. Достигнуть серебряный драгоценный сундук стало гораздо более сложной задачей. Кошки постоянно бродили в этом районе. Ниян снова начал изучать их маршрут. Он мог храбро умереть, отводя диких котов подальше. Затем он может воскреснуть, использовать стелс, чтобы легко проскользнуть мимо и добраться до сундука потом. Действие стелса закончилось. Постепенно возникла фигура на расстоянии 3 метров от кошки. 5 диких котов, расположенных рядом, одновременно обнаружили его и устремились к нему. Ниян рывком бросился прочь с этого места, но его скорость движения была медленнее по сравнению с дикими котами. Вскоре они нагнали его. Одна дикая кошка прыгнула вперед, заставив Нияна упасть на землю.
Другие кошки быстро окружили его и двигались к нему для убийства. После вспышки белого света Ниян снова воскрес на кладбище в городе Тилок. На этот раз его обувь отсутствовала. Он еще раз устремился из города обратно, чтобы разграбить сокровища после возрождения. В течение 10 минут Ниян вновь достиг открытой поляны. Кошки сейчас находились далеко от сундука с сокровищами. Просчитывая их маршрут в уме, глаза Нияна заблестели. На этот раз не должно быть никаких проблем. Ниян активировал стелс и подошел к серебряному сундуку. Прошло более 20 секунд, прежде чем он остановился на месте, заметив двух кошек, подходящих сзади. Они приблизились к Нияну, после чего постепенно удалились прочь. Все кошки в округе были довольно далеко от Нияна, на расстоянии примерно 5 метров. Когда он убедился, что был вне опасности, Ниян ускорил шаг и быстро добрался до серебряного сундука. До конца действия стелса по-прежнему оставалось 36 секунд, на 6 секунд больше, чем он предполагал изначально. Ниян присел, чтобы открыть сундук, при этом используя стелс, вскрытие сундука не отменяло навык. Система. Вскрытие сундука. Примерное завершение. 20%, 50%. Дикая кошка очень близко приближалась к Нияну. Он прошла чуть больше 2 метров, прежде чем остановиться. Пульс Нияна бессознательно ускорился. Спокойно. Должен оставаться спокойным. Ему приходилось постоянно утешать себя, прежде чем его пульс наконец угомонился. Дикая кошка ненадолго оглянулась, но в итоге развернулась и ушла прочь, ничего не обнаружив. Тело Нияна расслабилось, и он облегченно вздохнул. Система. Сундук успешно открыт. Время. 27:0 секунд. Ниян открыл сундук и стал осматривать все внутри. Когда его рука наткнулась на книгу, его сердце резко подскочило. Это она. Взяв книгу, он осмотрел ее. Книга навыка. Удар погибели. Описание навыка. Вор может вызвать дополнительное повреждение, атакуя жизненно важные органы противника. Требование. Действие требуется оружие. Атрибут навыка. Попадание по жизненно важным органам накладывает на цель дополнительный урон дебаф, негативное заклинание. Нанося 5% урон. Восстановление навыка. 30 сёк. Ограничение пользования. Вор, воин, паладин, доступно любой фракции. Действительно, это была книга навыка. Удар погибели. Это был лучший навык, которому можно было обучиться на начальном. Это было то, ради чего он так упорно работал, чтобы заполучить. После того, как Ниян подобрал книгу, она стала излучать белый свет. Взглянув на панель умений, он заметил, что еще один навык появился. Удар погибели. После извлечения Нияном книги навыка. Удар погибели, серебряный сундук стал постепенно угасать, прежде чем бесследно исчезнуть. Все решено. Хех. Я могу вернуться в город бесплатно. Как только действие невидимости закончилось, очертание Нияна медленно появилось. Несколько диких котов, расположенных рядом, обнаружили и атаковали его. Ниян не имел никакого опыта, поэтому он собирался умереть и воскреснуть в городе, чтобы не бежать обратно. Ниян мирно ждал своей участи. В очередной раз Ниян умер и вернулся на городское кладбище. На этот раз отсутствовали перчатки. Однако, по сравнению с полученной книгой навыка, удар погибели, потеря была незначительна. С получением удара погибели его скорость обучения существенно возрастет. Глава 6. Подготовка. Ниян хотел уже приступить ко второму шагу своего плана тренировки, однако для этого ему нужно 20 медиков. Добывать деньги и одновременно быстро тренироваться – единственный способ быть эффективным. Ниян немного подумал и побежал вглубь города Тилок. Координаты. 309, 289, 221, город Тилок, НПС. Охотник Клаус. Квест. Собрать 50 черепов огромных сребропыльных крыс. Координаты. 290, 231, 256, НПС. Фермер Энде. Квест. Убить 50 огромных сребропыльных крыс. Координаты. 350, 220, 389, окраины города Тилок, скрытый НПС. Алхимик Ойор. Квест. Собрать 21 хвост огромных сребропыльных крыс. Ниян нашел 2 обычных и 3 скрытых НПС, которые выдали ему квесты, связанные с убийством сребропыльных крыс. Координаты были представлены в одном из стратегических гайдов 1 в его прошлой жизни. Множество человек испытывали трудности с поиском этих НПС, потому что понятия не имели, где они находились. После того, как Ниян получил 5 квестов, он помчался из города к области, где спавнились 2 крысы. Огромные сребропыльные крысы – это огромных размеров грызуны, которые имеют пепельно-серую шерстку с серебряным отливом. По комплекции они немного превосходят морских коров и похожи на небольшие движущиеся холмы, когда ползают по округе. Однако они достаточно медлительны и бьют не сильно. Огромные сребропыльные крысы. Уровень 1. Здоровье 100 сотых. Игровые сервера были запущены уже примерно неделю, и основное количество игроков докачалось до 2-3 уровней. Поэтому большинство из них уже отправилось на охоту в более высокоуровневые локации. Так что лишь немногие игроки все еще тренировались в этой локации одного уровня. Ниян двигался быстро, обнаружив крысу. Он атаковал и оставил несколько колотых ран на ее спине. Минус 21. Минус 20. Минус 21. Появились цифры урона, плавающих над крысиной головой. Крыса контратаковала, мотнув головой в сторону Нияна. Прежде чем она смогла это провернуть, Ниян активировал удар погибели и ударил ее прямо в глаз. Система. Удар погибели успешен. Атака плюс 5%. Нанесен дополнительный урон. Минус 38.
Снова появились цифры урона над головой сребропыльной крысы. Она издала жалкий писк и немедленно рухнула на землю. Неплохо. Удар погибели достаточно хорош. Ни Ян поднял с земли лут 4 в виде черепа крысы. Кулдаун 6 удара погибели 30 секунд. Вполне достаточно для Ни Яна, чтобы найти следующую цель. Найдя местность, где крысы спавнились достаточно быстро, Ни Ян стал размеренно их гриндить 3. Бесчисленные сребропыльные крысы были побеждены и пали на земь. Шкала опыта Ни Яна постепенно росла. 1%, 2%, 10% по прошествии 2 часов он убил более 200 крыс. Так продолжалось, пока шкала опыта не достигла 15%. Огромные крысиные хвосты, огромные крысиные черепа и так далее. Все эти предметы были собраны в больших количествах. Также он получил 3 мидика в виде лута. Шанс выпадения денег был очень мал. Он может быть выше лишь в определенных обстоятельствах. Это было сделано с целью повысить ценность внутриигровой валюты. Когда удар погибели Ни Яна добил очередную крысу, что-то сверкнуло под трупом. Сердце Ни Яна ёкнуло. Он тут же наклонился, чтобы поднять предмет. Наголенники жесткой кожи, белые. Требуемый уровень, 0. Свойства. Защита 3-5. Вес, 3 фунта. Ограничение использования. Воин, любая фракция. Снаряжение в игре выпадает достаточно редко. Только в нескольких относительно высокоуровневых подземельях шанс выпадения будет повышен. Однако уровень сложности в этих подземельях тоже будет гораздо выше. Ни Ян помнил, что в прежние времена множество игроков 10 уровня или выше были вынуждены экипировать вещи 5 уровня, чтобы собрать группу для охоты на монстров. Все потому, что они не могли найти экипировку 10 уровня. Так как эти наголенники предназначены для воинов, они уйдут по цене в 7 мидиков, если я выставлю их на аукцион. Он положил наголенники в инвентарь. Сумка новичка имела лишь 20 ячеек. Ни Ян наложил туда столько всяких вещей, что сейчас свободными были только 11 ячеек. Внутри сумки новичка было отдельное подпространство, так что вещи, сложенные туда, не увеличивали вес игрока. На вес влияла только экипировка. С теми 3 медяками, что выпали мне недавно и с деньгами от продажи наголенников жесткой кожи, мои финансы должны составлять 10 мидиков. Когда сдам те квесты, также получу несколько наград. К тому времени у меня уже должно будет скопиться немного больше 20 монет. Ни Ян глянул в свою сумку. Те 5 квестов были теперь завершены, так что он направился обратно в Тилок, ибо больше не нуждался в убийстве сребропыльных крыс. Ни Ян выкладывался на полную, чтобы поспеть. Для начала ему нужно преодолеть пропасть в уровнях между ним и остальными игроками. Затем он использует опыт прежней жизни для получения превосходства в игре. По возвращении в Тилок, Ни Ян сдал 5 квестов. Он получил 600 опыта, что подняло его шкалу опыта до 55%. К тому же он еще получил 34 мидика, что превзошло его ожидания. Количество опыта и денег, полученное от скрытых NPS, было в несколько раз выше, чем от обычных. Ко всему прочему, он получил 3 простых зелья исцеления. Ни Ян выставил наголенники на аукцион и отправился в оружейный магазин. Когда он прибыл, то увидел узкий торец магазина. Однако, когда он зашел, понял, что внутреннее пространство было достаточно большим, где-то 5-10 метров. Оружие для каждого класса можно было увидеть по обеим сторонам стены. На тыльной стене магазина можно было увидеть стандартное снаряжение для любой профессии. Луки, арбалеты, маленькие кинжалы и так далее. Магазин, забитый под завязку разным снаряжением, просто ослеплял. Хозяином магазина был грозно выглядящий кузнец лет 40. Оружие, что я кую, лучшее, что можно найти во всем регионе западных прерий. Уважаемый странник, могу ли я поинтересоваться, что вам нужно? Видя, что прибыл покупатель, кузнец поприветствовал его откровенным жизнерадостным тоном. Лук или арбалет? Давайте-ка посмотрим, какой лук или арбалет вы ищете. Снаряжение, что у меня есть, подходит любому игроку 5 уровней и ниже. 0 уровня то, что я могу использовать. Атака плюс 3 или больше, а также скорость атаки 12 или больше. Ни Ян подумал немного и добавил, цена должна быть в пределах 30 медных монет. Изначально Ни Ян думал, что 20 монет будет достаточно, чтобы приобрести обычный лук или арбалет. Он не ожидал, что превзойдет свою цель и заработает 37 мидиков. Когда наголенники жесткой кожи выкупят, его состояние увеличится до 40 медных. У него вполне хватает денег, чтобы потратиться на стрелковое оружие. У меня есть 3 вещи, подходящие под ваши требования. Первое – короткий лук. Атака плюс 3, скорость атаки 13, отклонение атаки 11% и дальность 20 метров. Цена 7 монет. Кузнец вынул лук и показал его Ни Яну. У вас есть что-нибудь получше? Может быть, что-то с большей точностью. У него была задача, которую он хотел выполнить. Короткий лук подошел бы, но он хотел что-нибудь, что сохранит ему побольше времени. Ну, есть еще длинный лук. Атака плюс 5, скорость атаки 12, отклонение 9% и дальность 30 метров. Цена 15 монет. Кузнец вынул и показал его. Затем он вытащил изысканный одноручный арбалет, зарядил в него 5 болтов, подпер рукой и стал целиться вокруг. Если лук тебя не устроит, то это мое лучшее творение, то, чем я больше всего горжусь. Компактный арбалет с тройным выстрелом. Атака плюс 5, скорость атаки 8. Более того, как результат его дополнительной стрелковой особенности, скорость атаки каждого выстрела равна 15. У него отклонение в 5% и дальность в 30 метров. Цена 28 мидиков. Беру. Также дайте мне 9 низкокачественных колчанов болтов. Сказал Ни Ян.
В каждом колчане содержится по 1000 низкокачественных болтов. Этого определенно должно хватить. Ниян потратил 37 монет, после чего остался с пустыми карманами. Он положил арбалет и колчаны, что только что приобрел, в свою сумку. Обязательно приходите еще, уважаемый странник. Желаю вам безопасного путешествия. В прошлом, когда Ниян только вошел в игру, он считал, что NPS имеют простой «и». Он сильно удивился тому, что обнаружил. Впоследствии он относился к этому гораздо спокойнее. Как только Ниян покинул магазин, появилось системное сообщение. Система. Ваши наголенники жесткой кожи были успешно проданы по цене 8 медных. Наконец-то их купили. Неплохо. Все, что у меня сейчас есть, 8 монет. Теперь, по крайней мере, меня можно не считать полным бедняком. Ниян покинул границы города Тилок и направился в область спавна бизонов 8 уровня. Бизоны были еще опаснее, чем дикие кошки. Их атака была очень сильна, а скорость движения была выше, чем у кошек. Фактически они были в 3 раза быстрее Нияна с его текущими характеристиками. Все, что ожидает человека при встрече с ними, смерть и полное отсутствие шансов на выживание. В данный момент не было никого, кто бы осмелился противостоять монстрам 8 уровня. Даже будь они самыми высокоуровневыми игроками, они бы не посмели. Глава 7. Обойти разницу в уровне и убить бизона. Пройдя огромное расстояние через степь, Ниян наконец прибыл в безжизненную и каменистую пустошь. Его взору предстали огромные, странной формы валуны, рассыпанные в хаотичном порядке по всей территории. Между беспорядочно нагроможденных валунов были узкие щели и проходы. Это должно быть здесь. Ниян мгновенно осмотрел все пространство. Подтвердив верные координаты, он стал более внимательным и начал медленно прокрадываться. Это был регион, где активно разгуливали бизоны. Весь район пронизан ощущением страха и опасности. Он осторожно втиснулся в один из узких проходов между валунами. Координаты 567, 528, 192. Рельеф в этом районе был странным и необычным. Узкие проходы между валунами, где мог пройти всего один человек. Пройдя сквозь узкий проход, он увидел бизона темного цвета на расстоянии около 26 метров от него. С огромным и прочным телом, плотно усеянным мышцами. На голове у него имелись 2 острых рога, напоминающие выпирающие кончики каналов. Лидер бизонов. 8 уровень. Главный монстр. Здоровье. 300 300. Ниян достал арбалет, удерживая его в левой руке. Он принялся настраивать его, попутно убедившись в том, что правильно выбрал угол обзора. По счастливому стечению обстоятельств, лидер бизонов был в пределах его атаки. Из-за своего огромного тела, даже если бы он смог обнаружить его присутствие, он был бы не в состоянии пройти через узкие проходы беспорядочно нагроможденных валунов. В результате он был полностью не способен контратаковать. Это было типичное использование эксплойта «Уязвимость» окружающей территории. Этот эксплойт ему поведал его друг Аркан Таинственный, маг, обнаруживший его в игре. Однако, в настоящее время, единственным, кто был в курсе этого эксплойта, был только он. Применяя этот эксплойт, Ниян мог обойти разницу в уровнях и легко убить этого бизона. Ниян начал заряжать арбалет болтами. Спустя 3 секунды 3 арбалетных болта были заряжены, и арбалет был в полной боевой готовности. ВШ, ВШ, ВШ. 3 выстрела последовали к своей цели. ПФ, ПФ, ПФ. 3 арбалетных болта поразили лидера бизонов почти одновременно. Промах. -1. Промах. 3 значения об уроне всплыли над головой бизона. Из-за сильной разницы в уровнях между двумя сторонами урон, нанесенный Нияном бизону, оказался слабым. Большую часть времени он будет промахиваться, и даже если он попадет в цель, то только нанесет небольшой урон. После того, как лидер бизонов подвергся атаке, он взревел от гнева, выдыхая большое количество затхлого воздуха, и начал свою безумную атаку в сторону Нияна. Бум! Огромный грохот разлетелся по сторонам. Бизон врезался в валун и был отброшен назад. Его атака не смогла достичь Нияна. Он мог только ходить вокруг валуна, без каких-либо других действий. Ниян мастерски закончил перезаряжать арбалет и, как и раньше, быстро выстрелил 3 болтами подряд по лидеру бизонов. Хоть урон и был крайне низок, но от непрерывных атак Нияна здоровье бизона начало понемногу снижаться. Однако это было очень медленно. Лишь некоторые выстрелы достигали своей цели. Понемногу Ниян начал прокачиваться. Скорость стрельбы Нияна была довольно стабильной. После страданий от атак, лидер бизонов яростно взревел. От того, что даже не мог подойти к нему. Все шло гладко, как ожидалось. Атакуя бизона, Ниян постепенно прокачивался. После возрождения, если бы он предпочел другой путь прокачки, это было бы действительно пустой тратой времени. Нужно помнить, что Ниян обладал огромным количеством игровых знаний. Он следовал собственным мыслям и разработал идеальный план прокачки. Секунды и минуты непрерывно проходили мимо. Через полчаса Ниян полностью израсходовал первый колчан в 1000 арбалетных болтов. В это время у лидера бизонов оставалось примерно 2/3 здоровья. От беспрерывного процесса стрельбы и перезарядки Нияну захотелось спать. Тем не менее, он по-прежнему тратил огромные усилия, стреляя с высокой частотой, чтобы избежать восстановления здоровья бизона, если бы перестал его атаковать. Лидер бизонов стал понемногу уставать, испытывая напряжение, пытаясь перевести дыхание после тарана скалы, когда обрушилась часть валунов. Ниян быстро отошел немного назад, как в этот момент прозвучало голосовое оповещение вызова. «Эксперт, я пошел по координатам, что вы дали нам для фарма монстров.
Это действительно очень быстро. Я уже выбил сам сегодня 2 учебника навыка стелса, сказал Flying Stone. То место для прокачки, которое указал Ниян, было на 50% эффективнее. Стоун был очень рад этому. Подарив Нияну всего одну книгу навыки стелса, он получил такой клад и место тренировки, это безусловно была стоящая сделка. Это естественно. С падших шаманов также выпадает книга навыка «Зрение совы». Если вы найдете еще что-нибудь особенное, не забудьте отправить мне один, Ниян ни капельки не удивился. Он получил колоссально огромный опыт гида-стратега в своей предыдущей жизни. Такой небольшой лакомый кусочек не стоил того, чтобы о нем помнить. В своей прошлой жизни Ниян был толстокожим человеком и очень забывчивым. Там было ужасное количество вещей, которые он бы хотел забыть или полностью проигнорировать. Однако единственное, что он запомнил наиболее четко, были эти стратегические гиды из игры. Каждый человек имеет исключительную память, когда занимается делом, которое ему особенно интересно. Если книга навыков выпадет, я пришлю ее вам по почте. Однако кое-что меня беспокоит, как ты узнал об этом месте тренировок, Стоун спросил через чат. Когда он встретил Нияна, тот был на начальном уровне. Я привык играть за воина, но я удалил его, чтобы создать вора, Ниян ответил, не задумываясь. Естественно, он не хотел, чтобы кто-то знал, что он переродился. Наверное, он был крут. Ваш воин, наверное, был очень высокого уровня. Почему вы удалили его? Через несколько дней один мой друг хочет создать группу и войти в лагерь падшего шамана. Эксперт, каковы ваши мысли насчет этого? С надеждой спросил Стоун. Ниян был очень хорошо осведомленным человеком. Кроме того, несколько его друзей были способны лишь на борьбу во внешней зоне лагеря падшего шамана и не смогли продвинуться дальше. Лагерь падшего шамана был подземельем высокого уровня сложности. Подземелья делятся на 2 вида, специальные и основные. Когда специальное подземелье зачищается игроками, оно исчезает и становится обычным местом. В свою очередь, если основные подземелья были зачищены игроками, то они могли быть повторно пройдены еще раз. Однако уровень дропа выпадения экипировки будет намного ниже, а прибыль будет не особо существенной. Лагерь падшего шамана классифицируется в качестве основного подземелья. Он разделен на 5 сложностей. Легкий, средний, тяжелый, эксперт, специалист. Чем выше сложность, тем лучше экипировка, которая будет выпадать. Если группа пыталась зачистить это подземелье, то им придется подождать 5 дней, пока они не смогут войти туда и очистить его еще раз. Полное пошаговое руководство о том, как зачистить это подземелье, обойдется вам в 2 серебряные монеты, без торга, ответил Ниян. 2 серебряные монеты были эквивалентны 200 медным. Для начинающего игрока это определенно огромная сумма денег. Однако, друзьям Стоуна удалось собрать команду, чтобы зачистить лагерь падшего шамана, 2 серебра. Не должна рассматриваться как большая сумма. Я вернусь и обсужу это со своим другом, Стоун немного сомневался. Он ведь не мог знать полное прохождение лагеря падшего шамана, верно? Такого понятия еще даже не существовало в онлайне. Среднее прохождение легкой сложности подземелья приносило примерно прибыль в 3 серебряника. Если им повезет, то им могло дропнуться 1 или 2 высококачественные экипировки с приличными характеристиками. Однако каждый хотел, чтобы в подземелье дропнулась книга навыков. Исцеление. Ниян требовал 2 серебряника за свою информацию. Если никакая экипировка не упадет, то получится, что они зря заплатили Нияну. Сложность прохождения лагеря падшего шамана была невысока. После того, как их группа погибла бы несколько раз, они бы естественно понимали, что плата Нияну была не такой высокой. Дай мне ответ, если твой друг согласен. Если он не согласится, то не беспокой меня до тех пор, пока у вас не появится толкового бизнес-предложения. Ниян продолжал стрелять в свою цель. Под его постоянным огненным дождем лидер бизонов постепенно начал демонстрировать признаки скорого падения. Хорошо, я пойду и поговорю с лидером. Безразличное отношение в разговоре Нияна подтверждало его звание эксперта. Он ни капельки не обижался на холодное отношение Нияна. Эксперты, имеющие такой тип характера, были обычным делом. Стоуну было интересно, какого уровня достиг Нирвана Флейм на аккаунте со своим воином. Он должен был быть поистине мощным, но зачем он решил удалить его? Может быть, это причина, о которой было сложно говорить. Flying Stone закончил говорить. Дут, дут, дут. Интенсивный сигнал исходил от голосового чата. Ниян повесил трубку и ускорил темп стрельбы из арбалета. Друг за другом, с большой скоростью продолжали выстреливать болты. Стреляя на протяжении 1,5 часов, он использовал примерно 36 сотен арбалетных болтов. Му. Наконец, лидер бизонов испустил последний вопль, затем в агонии упал на землю. Массивное тело упало на землю так сильно, что Ниян смог почувствовать вибрацию под своими ногами. По мнению Нияна, если бы он использовал короткий лук, то убийство бизона заняло бы не менее 5 часов, в дополнение к чему понадобилось бы более 10 тысяч стрел. К счастью, этот одноручный арбалет с дополнительным навыком спас ему немного времени. 2 белоснежных сияния озарили тело Нияна, после чего прозвучали 2 звонкие и мелодичные мелодии, каждая ознаменовала собой поднятие на 1 уровень вверх. Система. Вы успешно убили лидера бизонов. А также получаете плюс 1800% опыта за убийство монстра выше своего уровня. Что составило 8290 очков опыта. Ниян взглянул на свою строку опыта, он достиг 2-го уровня, да еще и 21% его шкалы опыта уже было заполнено. Опыт, полученный от убийства бизона, был невероятно огромен. После окончательного завершения всех дел, Ниян отложил арбалет в сторону и подошел к трупу бизона.
Обыскав труп, он обнаружил 5 медиков. Кроме того, он также успел подобрать кинжал. Ни Ян взглянул на характеристики кинжала. Рог-кинжал. Бронзовый. Свойства. Не определено. Глаза Ни Яна вылупились от изумления. Это был кинжал бронзового ранга. Экипировка делится на следующие ранги. Белый, бронзовый, серебряный, золотой, темное золото и легендарный. Изредка также бывает комплект зеленого цвета. Только экипировка бронзового ранга и выше имела дополнительные свойства. Монстры в игре Conviction подразделялись на следующие ранги. Лидер, суб-элита, элита и мастера. Этих монстров было мало, и они очень редко появлялись. Экипировка с дополнительными свойствами выпадала 1 на 1000. Большинство игроков могли позволить себе экипировку белого ранга. Учитывая это, экипировка с дополнительными свойствами стоила довольно дорого, и цены на них взлетали до такой степени, что были бы недоступны для обычных игроков. Бронзовый класс оружия имел дополнительный урон на 20% выше обычного оружия. Кроме того, они также оснащались дополнительным свойством. Экипировка с этого бизона 8 уровня должна быть 5 уровня. В настоящее время цена за 5 уровень кинжала бронзового ранга составляла 3 серебряника и выше. Средний достаток игрока 3 уровня составлял 20 медиков. Если ты получал 1 серебряную за уровень, то ты был, безусловно, не бедным человеком. Он подобрал с бизона бронзовый кинжал и убрал его в сумку. Ни Ян вышел из узкого прохода между валунов и направился в город Тилок. Только в городе Тилок был оценщик, низкорослый, белобородый старик с узкими треугольными глазами. Он был очень проницательным, любой, кто на него смотрел, очень нервничал. Однако он был единственным оценщиком в городе. Ни Ян открыл окно торговли. «Малец, какой предмет ты бы хотел оценить?» — быстро спросил старикашка. Кинжал. Ни Ян выставил рог-кинжал в окно оценки. Плата за оценку — 10 медиков. Вы все еще хотите оценить его? Сердце Ни Яна ёкнуло. Плата за оценку этого кинжала составила 10 медиков. Как правило, плата за оцениваемый товар составляла 5% от начальной цены, и это только у НПС. Рыночная цена часто была в 6 раз выше. Другими словами, этот рог-кинжал стоил по крайней мере 12 серебряников. Он на мгновение задумался. В ближайшие несколько дней мне не нужно никуда идти, что потребовало бы много денег. Потеря 10 медиков не такая огромная трата. Он нажал «Подтвердить». Кинжал расцвел голубым сиянием. Его великолепие явно не было занижено. Это сияние было отличительной чертой экипировки бронзового ранга. Рог-кинжал, рукоять была изогнута, с небольшим вкраплением дерева, с очень острым лезвием впереди. Кинжал был намного толще в сравнении с обычными и обладал уникальной формой в виде рога быка. Рог-кинжал, бронза. Требуется уровень 5. Характеристики. Атака 16-19, сила плюс 5. Скорость атаки 2-3. Вес 410 грамм. Ограничение пользования. Вор может быть использован любой фракцией. Этот кинжал дал бонус к силе. Эти 5 очков силы были эквивалентны 5 очкам атаки. Если учесть тот факт, что базовая атака этого кинжала была выше на 3 или 4 очка, то он был лучше обычного кинжала 5 уровня почти на 10 очков. Влияние этих 10 очков атаки, с точки зрения начинающего игрока, было поистине огромным. Похоже, я подобрал неплохой кинжал 5 уровня, подумал Ни Ян. Глава 8. Цена переоцененных сил. После завершения оценки кинжала, Ни Ян начал бесцельно блуждать по улице. Опустив голову, он посмотрел на панель навыков, в которой было только 2 строки. Скрытность и удар погибели. Хороший вор должен иметь в своем распоряжении очень много навыков, поскольку вор вполне мог обойтись без снаряжения, но без умений он будет бесполезен. Области, где на начальном этапе игры можно нафармить книги навыков для вора, Ни Ян знал как свои 5 пальцев. Тем не менее, он пока был недостаточно силен, чтобы получить их без проблем. Ему будет значительно проще купить их в какой-нибудь лавке. Есть ли места, где можно без проблем получить редкие книги навыков для начинающих? Ни Ян ударил себя по лбу. Как я мог забыть? Когда идет речь о такой профессии, как вор, если люди хотят обладать устойчивой мощью, то лучше всего будет изучать либо алхимию, либо навык бинтов. Алхимия позволяла игроку создавать различные виды зелий здоровья и различные лекарства, которые могли бы восстановить потерянное здоровье прямо во время боя или после него и вновь броситься в бой. Таким образом растет скорость прокачки. Что касается бинтов, то они были менее эффективны по сравнению с зельями здоровья и не могли быть использованы во время боя, но это умение было проще в изучении, да и дешевле. Ни Ян знал способ получения редкого умения «Боевой медик», которое, в отличие от бинтов, может быть использовано во время боя. На более высоких уровнях, если человек пожелает приобрести эффективные зелья здоровья, то это будет довольно дорого. В конце концов, цены на них были весьма высокие и многие игроки не могли позволить себе так просто их использовать. Тем не менее, Ни Ян отличался от остальных игроков. В его уме было множество способов, как заработать быстро и легко. В дальнейшем он в любое время сможет приобрести зелья здоровья в лавке, так что тратить время на изучение алхимии ему нет смысла. Однако, если он изучит навык боевого медика, это значительно повысит его живучесть. Думая об этом, Ни Яну вдруг в голову пришла мысль. Нет смысла откладывать это на потом. Я изучу навык боевого медика в первую очередь. Потратив 2 медика, Ни Ян купил в лавке НПС 2 таблетки для дыхания под водой и сразу после этого отправился к озеру Ренда, которое располагалось неподалеку от города Тилок.
Проходя по локациям 2-3 уровня, Ниян встретил множество игроков, сформировавших команды для охоты на монстров. Они в основном держались на одном месте и следовали стандартной тактике. Воины, паладины и другие классы ближнего боя всеми силами привлекали к себе монстров, после чего маг направлял на них шквал заклинаний. Некоторые группы даже имели в своем составе священника. Большинство священников не имеет навыка исцеления, они не могут наносить такой урон, как маги, и не имели большого количества здоровья. По большей части они были паразитами, которые просто получали опыт, не прикладывая усилий, но, несмотря на это, все команды смотрели на священников как на редкий и полезный товар. Это объяснялось тем, что их команда станет сильнее в будущем с очень полезной поддержкой священника, ведь священник обладал бесконечным запасом зелий здоровья. Что касается воров, то на ранних этапах игры их редко брали в команды. Тем не менее, воры были довольно известны своей скоростью прокачки в одиночку, ведь до тех пор, пока вор имеет все необходимые навыки, скорость его прокачки будет не хуже любого другого класса в любом аспекте. Так что это не такая уж и потеря, что они не могли присоединиться к команде. Прокачка уровня на обычных монстрах в одиночку было ужасно скучным и однообразным занятием, но при общении с командой время летело незаметно. Ниян аккуратно прошел через зону прокачки игроков, так как борьбу за место прокачки еще никто не отменял. Если один игрок убивал другого игрока, то он получал множество штрафов. Их имена помечались красным цветом, им будет запрещен въезд в город, а также их могли убить другие игроки, не получая при этом штрафы, и их потеря уровней после смерти будет сильнее, чем обычно. Хотя, если этот игрок будет некоторое время убивать монстров, то красный цвет и все штрафы исчезнут. Несмотря на все это, многие все еще идут на такой риск ради получения экипировки других игроков, не колеблясь, убивая и не боясь быть оштрафованными. Такие игроки обычно выбирают одинокие цели вдали от города ради своей безопасности, поэтому нужно быть очень осторожным при путешествии в одиночку. Озеро Ренда, его территория была заселена рыбоподобными монстрами, фишменами. По слухам, эти монстры были потомками древней злой Наги. После бесчисленных поколений они наконец приняли свою нынешнюю форму. Они имели тело рыбы и 4 конечности, как у человека. При нападении они использовали свои зубы и трезубцы, что держали в руках. Фишмены были монстрами 3-го уровня, которые густо населяли территорию озера, неподалеку от них даже было небольшое село, и Нияну надо было пройти через него, чтобы добраться до озера. После чего он должен будет переплыть озеро, для того, чтобы прибыть к месту назначения. Деревня фишменов была расположена на берегу озера Ренда и насчитывала в себе около 3 сотен обычных фишменов, несколько десятков главных фишменов и 2 элитных фишмена. Если бы кто-то захотел зачистить эту территорию, им бы понадобилось как минимум 1000 игроков. Как только Ниян приготовился использовать стелс, чтобы обойти село фишменов, прозвенело сообщение. Территориальное объявление. Гильдия Победоносного Возвращения планирует зачистить это место через 3 минуты. Просьба всем игрокам, находящимся поблизости от деревни фишменов, покинуть эту территорию. Победоносное возвращение, Ниян удивился. В предыдущей жизни у него с этой гильдией было несколько конфликтов. Она была свирепой и наглой. Просещая путь, они убивали всех, кто им мешал. Давным-давно один из друзей Нияна убил 3 членов из гильдии Победоносного Возвращения, поскольку был недоволен тем, что они выгоняли его с тренировочной площадки. После этого вся гильдия ополчилась на него и начала угрожать, что будут убивать до тех пор, пока не опустят его уровень до 0. Ниян и его друзья тогда были еще слишком слабыми, и другу ничего не оставалось, как только спрятаться глубоко в ущельях горы. Он повышал уровень и тренировался как сумасшедший более месяца, а когда почувствовал, что стал достаточно силен, осмелился выйти, но даже после этого с трудом мог защитить себя. В конце концов, он никогда больше не осмелился вступить в конфликт с настолько сильной гильдией. Чувство бессилия тогда. В этот раз этого не повторится, я, несомненно, верну этот долг в полном объеме. Однако это будет не сегодня, а сейчас. Ниян только недавно начал игру. Ему нужно постепенно становиться сильнее. Он повернулся и побежал к берегу. Смотря перед собой, он видел прозрачные воды, сливающиеся с отражением лазурного неба. Озеро колыхалось, отражая лучи солнца. Игроки из гильдии Победоносного Возвращения были мобилизованы и активно осваивали окрестные территории. В окрестностях было множество игроков. Все они готовились к атаке на село фишменов. Деревня фишменов — это локация, в которой спавнится множество монстров, с которых падают довольно приличные вещи. Ниян прошел через небольшую рощу, которая была на расстоянии около 200 метров от озера. Внезапно огненный шар пронесся по небу в сторону Нияна. Как только огненный шар вспыхнул, взгляд Нияна прошелся по окружающей его роще и остановился на игроке в красной мантии. Это был маг элементов 3-го уровня из гильдии Победоносного Возвращения. Все маги были разделены на 3 вида. Маги элементов, аркан маги и святые маги. Маги элементов могли управлять стихиями льда, огня и молнии. Аркан маги могли контролировать тайную магию. А также святые маги. Они были наименее популярны, так как их навыки было сложнее всего изучать, однако они были мощнее других видов, так как они могли пользоваться божественной магией. Убийственная огненная магия была самой сильной магией среди всех элементов. К тому времени, как Ниян заметил огненный шар, было уже слишком поздно. Звездочка бум. Звездочка. Столкнувшись с телом Нияна, огненный шар взорвался и понизил его здоровье на 22 пункта. Система. Игрок Violet Flame, фиолетовое пламя. Напал на вас. Вы можете принять ответные меры самообороны. Время. 3 минуты. В столкновении с магом лучшей стратегией было сокращение дистанции для навязывания ближнего боя или отступления.
После того, как Ниян не обнаружил других игроков из гильдии победоносного возвращения поблизости, он бросился к своему противнику. Стратегия мага состояла в том, чтобы поддерживать дистанцию настолько, насколько это было возможно, и издалека атаковать заклинаниями. Violet Flame отпрыгнул с помощью заклинания «Взрыв пламени», снова метнул огненный шар, после чего развернулся и побежал, пытаясь разорвать дистанцию с Нияном. При противостоянии заклинаниям игроки обычно уклонялись от них с помощью перекатов, тем самым позволяя противнику еще дальше отдалиться. Ниян же, не снижая скорости, позволил шару попасть в себя и продолжил бежать следом. Звездочка, бум, звездочка. Огненный шар взорвался, нанося Нияну еще 27 единиц урона. Каждый раз, когда маг использовал заклинание, появлялась задержка перед повторным применением. Разные заклинания могли быть использованы различными способами, вроде жестов, слов, магических материалов и инструментов. Кому-то требовалось использовать и жесты, и слова, а некоторым только песнопение. Разные заклинания имеют разные требования, также у них будет разное время использования. При использовании заклинания употребление каждого жеста и слова требовало 1 секунду времени. Слова и жесты могли использоваться одновременно, что уменьшало время произнесения заклинания. Время каста использования взрыва пламени состоит из 2 слогов и 2 жестов длительностью 4 секунды соответственно. Если бы он не выучил моментальное использование навыка, то оставалось бы еще 2 секунды. Ниян воспользовался моментом, когда маг использовал это заклинание и бросился вперед, быстро нанося колющий удар ножом, снимая 23 очка здоровья Violet Flame. Защита мага была очень слабой. Отпрыгнув назад, маг мгновенно создал неистовое кольцо пламени. 4 языка пламени устремились в сторону Нияна. Использование неистового кольца пламени требует всего 1 слог. На таком близком расстоянии Ниян просто не мог уклониться, получив удар, он потерял еще 39 единиц здоровья. Легким движением рук он достал основное лечебное зелье из-за пояса и выпил его. Действия Violet Flame были стандартными для мага, тем не менее, его движения были деревянные и неуклюжие. Любой маг будет под напряжением, если вор окажется в непосредственной близости рядом с ним. Как только неистовое кольцо пламени полетело к Нияну, маг воспользовался этой возможностью, чтобы отступить. Ниян добавил много очков в ловкость. С точки зрения скорости, воры были весьма поразительны. Его скорость была преимуществом перед Violet Flame. Быстро приблизившись, он нанес 2 удара и снял с врага 36 единиц здоровья. И в очередной раз маг бросил огненный шар в Нияна. Боевая система в игре Conviction действовала так: любое заклинание, для создания которого нужно менее 3 секунд, нельзя прервать, пока заклинатель не умрет. Поэтому, даже несмотря на то, что был ближний бой, Violet Flame вполне мог противостоять Нияну. После попадания огненного шара, у Нияна осталось 25 единиц здоровья. Маг отступил, увеличив расстояние. Размахивая посохом, он стал произносить еще одно заклинание. Элементы огня быстро двигались к его посоху, сливаясь в шарообразную массу. У Violet Flame все еще оставалось 51 единица здоровья, и он был в относительной безопасности в сравнении с Нияном, который мог умереть от одного огненного шара. После произношения заклинания элементы огня собрались вместе, яростно переливаясь и увеличиваясь. «Сдохни». Маг чувствовал, что теперь все было под его контролем, пламя от посоха тем временем освещало зловещие выражения его лица. Ниян хорошо понимал, как опасно его положение. Он уже пробился к Violet Flame. Взглянув на свою панель ярости, она была полностью заряжена и готова к усиленной атаке. Взглянув в глаза мага, Ниян быстро повернул кинжал лезвием вниз. Удар погибели. Удар Нияна настиг Violet Flame вместе с лучом холодного блеска, мелькнув по горлу, оставив глубокий порез, мгновенно выпуская фонтан крови. Система. Успешное нанесение удара погибели. Атака плюс 5%, в результате чего нанесен дополнительный урон. Минус 51. Количество урона отобразилось над головой мага. Как это произошло? На лице Violet Flame застыло ошеломленное выражение. Никогда не стоит недооценивать взрывную мощь вора. При столкновении с вором нельзя расслабляться, даже если у тебя абсолютное преимущество. Потому что, в следующий момент, тем, кто умрет, можете быть вы. Свет в глазах мага постепенно угасал. Плюх. Он рухнул на землю, не понимая, что же произошло. Как может вор одним ударом нанести столько урона? Удар погибели. Урон от этого навыка весьма неплох, подумал Ниян. Ниян убрал свой кинжал, а затем наклонился, чтобы осмотреть труп Violet Flame. Вскоре он поднял бронзовый посох нулевого уровня плюс 3 к интеллекту. По его оценке, он мог бы продать его за 10 медиков. Здесь враг. Violet Flame убили. В погоню. Не дайте ему уйти. Ниян убил члена гильдии победоносного возвращения. Такое событие наверняка привлечет внимание всех в окрестностях. 6 сагильдийцев мага быстро прибежали и бросились к Нияну со всех сторон, пытаясь окружить его. Заметив это, Ниян сделал сумасшедший рывок в сторону озера Ренда. Его скорость бега была выше, чем у большинства игроков его уровня, и вскоре он начал отрываться от них. И в этот момент прямо перед Нияном появился мечник, преграждая ему путь. Хотел сбежать. Это будет не так просто. Линейный разрез. Глава 9. Рыболюди. Берсеркер прыгнул высоко в воздух. Он направил свой меч на Нияна и попытался разрубить его, используя силу гравитации. К тому моменту, как Ниян увидел рассекающий воздух бастард Берсеркера, он уже приблизился к его лбу. Ниян уклонился в сторону, и меч пролетел мимо.
В игре Conviction атаки дальнего действия автоматически фиксируются на цели, от которой можно увернуться только перекатом. Что касается ближнего боя, то во избежание некоторых атак можно просто сделать шаг в сторону. Главное требование для уклонения – хорошая реакция и скорость. Тайминг должен быть предельно точным. В своей прежней жизни Ни Ян уже отточил этот навык до невероятных высот. После уклонения от атаки берсеркера он, сломя голову, бросился к озеру. Увидев, что его атака прошла мимо, берсеркер непонимающе уставился в пустоту с выражением шока на лице. Когда он повернул голову, то обнаружил, что Ни Ян уже умчался очень далеко. Увидев это, он перехватил свой меч и побежал вдогонку. «Что с тобой, третий брат? Ты даже не можешь не дать сбежать единственному человеку». Начал возмущаться присоединившийся к его погоне рыцарь. Движения этого вора были слишком быстры. Я был абсолютно не способен его остановить. Рыцарь наскоро взглянул на тело элементалиста Цихо Вайлет Флейма. Цихо был очень замкнутым парнем, однако его умения были достаточно хороши. И все же он умер от рук этого вора. Оглядываясь назад, можно понять, что вор совсем не так прост, как могло бы показаться с первого взгляда. Все, соберитесь и заблокируйте ему пути отхода. Оба преследователя ускорили бег. Все больше приближаясь к озеру примерно за 5-6 метров, Ни Ян достал простую пилюлю подводного дыхания, которую он купил заранее, и закинул ее в рот. Он хочет уплыть от нас под водой. Не дайте ему добраться до озера. В этот же момент берсеркер и рыцарь одновременно прыгнули вперед. Рыцарь и берсеркер обе специализации относятся к классу воина. Их атаки, использующие импульс прыжка, гораздо сильнее и быстрее по сравнению с атаками других специализаций ближнего боя. Внезапный штурм. Огненный разрез. Рыцарь махнул мечом и метнулся вперед, быстро приближаясь к Ни Яну. Когда берсеркер рубанул мечом, тот вспыхнул, и яростное пламя обуяло его. Между Ни Яном и этими двумя все еще оставалось некоторое расстояние. Когда он повернул голову, чтобы посмотреть на них, то немедленно почувствовал языки пламени от удара меча, лабазающие его лицо. Неожиданно, в уголках его губ появилась странная улыбка, и он сразу же отпрыгнул. Он вошел в воду спиной вперед и погрузился глубоко в озеро Ренда. По тихой водной глади сразу же побежала круговая рябь. Преследователи, наконец, остановились, подбежав вплотную к воде. Берсеркер собирался уже прыгать в воду, но рыцарь его остановил. «Забудь. Нет нужды гнаться за загнанным в угол врагом. К тому же ни у кого из нас нет пилюль подводного дыхания». Рыцарь подумал о той странной улыбке, что выдал Ни Ян несколько мгновений назад. Это было главной причиной его нежелания входить в воду, все из-за страха, что Ни Ян приготовил для них какой-то коварный план под водой. В конечном счете, он боялся, что из-за этого они будут похоронены на дне озера. «Забыть. Вот так просто», — чрезвычайно подавленно ответил берсеркер. «Просто считай это неудачей Цихо. Кто позволил ему считать себя непобедимым и отделиться от группы? В общем, будет ему уроком, что кроме него есть еще эксперты». Несколько игроков из победоносного возвращения подбежали к ним, едва дыша. Большинство из которых были маги, священники и так далее. Их скорость сильно уступала воинской, поэтому они сильно отстали. «Как все прошло? Куда делся этот парень?» — спросил один из магов. Рыцарь покачал головой и ответил. «Мы его упустили. Он прыгнул в воду». У мага было ошеломленное выражение лица. Эти двое, Циян, Вайлет Клифф и Цимин, Вайлет Андерворлд, считаются лучшими воинами в гильдии. Сначала этот вор убил Цихо, а затем умудрился убежать, будучи окруженным ими. Откуда, черт побери, взялся этот парень? Интересно, как звали того вора? Иди спроси Цихо, он уже должен был воскреснуть на кладбище. Сказал маг любопытствующим тоном. Цихо сказал, что его зовут Нирвана Флейм. Ответил Цимин и хорошенько запомнил это имя. Уверенным тоном маг скомандовал. С этого времени пусть твои люди будут внимательны. Пусть немедленно сообщают, если увидят этого парня. Когда эти несколько встретили его, то не получили ни малейшего преимущества. Легко представить, что будет, встретить его обычные члены гильдии. Когда Ни Ян погрузился в воду, то начал плавать по округе. Воды озера Ренда были крайне чисты. Лучи солнца проходили сквозь толщу воды. Преломленной поверхностью свет формировал яркие цветные столбы. Озерная растительность мягко развивалась, медленно танцуя вместе с волнами. Все это создавало невероятно красивую и запоминающуюся картину. Когда Ни Ян плавал у самого дна, курсируя между растительностью, он неожиданно вспомнил, что в водах этого озера есть еще один сундук. Однако он не был уверен, где конкретно он находится, ибо его память все еще была немного туманной. Это определенно должно быть где-то поблизости. Там должна лежать книга навыка. Собиратель. Даже несмотря на то, что Собиратель не такая уж и редкая книга, все же она дефицитная, учитывая средний уровень нынешних игроков. Выучив Собирателя, игрок может прилично увеличить свой доход. Каждой группе требуется как минимум один человек с такой способностью, что касается соло-игроков, каждый должен иметь такой навык. Спрос на такие книги просто огромен, а вот предложение совсем скудно. Это привело к тому, что отношение спроса и предложения стало несбалансированным, что заставило цену на Собирателя взлететь до небес. Будет замечательно, если мне удастся найти этот сундук. Одна из особенностей вора, они могут добраться до многих мест, до которых не способна добраться ни одна другая специализация. Получив Собирателя, я могу раскрыть полный его потенциал. Эффект простой пилюли подводного дыхания длится всего 15 минут. Знал бы я, что буду искать сундук под водой, купил бы их больше. Ни Ян сильно сожалел об этом.
На большом расстоянии фигура погрузилась в воду и начала плыть. Когда фигуру осветили лучи солнца, Ни Ян смог наконец-таки ее разглядеть. Это, несомненно, был рыболюд 3 уровня. У него было тело рыбы, его конечности безостановочно двигались вперед и назад. Скорость его движений под водой была на удивление большой. В дополнение ко всему он держал в руке трезубец. Ни Ян немедленно скрылся в зарослях подводной растительности. В бою 1 на 1 Ни Ян мог без особых усилий убить рыболюда, однако они терпеть не могут драться одни. Когда рыболюд атакован, он издает столь пронзительный рев, что немедленно собираются все его собратья с ближайших окрестностей. Ни Ян хотел остаться цел, поэтому даже не смел его провоцировать. Рыболюд проплывал недалеко от места, где находился Ни Ян. Раздвигая растительность, он продвигался вперед. Когда рыболюд двигался сквозь водоросли, Ни Ян всматривался в растительность и обнаружил объект, сокрытый в ней. Глядя на рыболюда, что уплыл уже достаточно далеко, Ни Ян осторожно проплыл мимо. Эта область просто кишела рыболюдами. Если бы его обнаружили, мгновенно стало бы очень опасно. Ни Ян проплыл мимо зарослей. После непродолжительных поисков в водорослях он наконец-таки обнаружил маленький деревянный ящик. Это был самый низкий уровень сундуков, белый. Однако он не был уверен, тот ли это сундук из его воспоминаний, что он искал. После открытия ящика, Ни Ян начал в нем рыться. На удивление, то, что он почувствовал в руке, не было похоже на книгу, а скорее на гладкую жемчужину. Ни Ян изучил свойства этого объекта. Мурлокская жемчужина водной антипатии. Специальный предмет. Дополнительный эффект. При активации позволяет пользователю дышать под водой в течение 30 минут. Кулдаун. 12 часов. Эта жемчужина – одна из самых простых особых предметов. Несмотря на то, что она не представляет из себя чего-то грандиозного, она позволит Ни Яну сохранить несколько пилюль на будущее. Кажется, в этом месте есть несколько сундуков. Если подумать, то это верно. В таком большом месте разработчики не могли поместить один единственный сундук. Ни Ян продолжил свои поиски, плавая туда-сюда в густой растительности. После нахождения жемчужины он потратил немалое количество времени, разыскивая другие сундуки. Недалеко от Ни Яна, в зарослях появилось движение, заставляя его сердце выпрыгивать из груди. Он немедленно шмыгнул в растительность неподалеку и затаился. Появился один единственный рыболюд, проплывающий сквозь растительность неподалеку. Он расслабленно плыл в промежутках между водорослями. Тут же еще один рыболюд начал плыть к месту, где был Ни Ян. Затем появился еще один и еще. Рыболюды появлялись все чаще и чаще. Черт, неужели я наткнулся на их логово? Или мне просто повезло, и я наткнулся на косяк проплывающих рыболюдов? Один из монстров приблизился к нему, расстояние между ними стало гораздо меньше. Ни Ян почувствовал ком в горле, его разум взволнован и полон нетерпения. Он крепко сжал кинжал в руке. Кажется, скрываться больше невозможно. Я могу надеяться только на возможный побег. Только вот моя скорость плавания не сравнится с их. Не уверен, что смогу сбежать. Количество рыболюдов в поле зрения было слишком велико. Если все они нападут, единственный путь, что останется Ни Яну, смерть. Если я и могу кого-то винить, то только себя за чрезмерную жадность. Из-за поиска сокровищ совсем забыл об опасностях. Один из монстров подплыл на расстояние 3 метров от него и, кажется, что-то заметил. Замерив на месте, он поднял трезубец. Звездочка Кии. Крак. Звездочка. Рыболюд открыл рот и причудливо завопил. Ни Ян всматривался в свое окружение. Как минимум 10 рыболюдов появились и окружили место, где он прятался. Трезубец, яркий, словно снег, окончательно отрезал путь к отступлению. Ему конец. Нет и единого шанса победить столько рыболюдов. Скорость их движения под водой необычно велика. К тому же, схватив жертву своими острющими зубами, они не отпустят ее, пока не разорвут в клочья. Убежать абсолютно невозможно. Победить также невозможно, реши я сойтись с ними в бою. Ни Ян уже был готов к смерти. Он взглянул на тело рыболюда прямо напротив него. У них есть мягкий красный участок кожи, окружающий брюхо, их слабое место. Даже если я умру, заберу с собой хотя бы одного. Как раз в этот момент раздался вой рога в сторону озера. Раскатистый громоподобный звук прозвучал по всей округе. Это был сигнал предупреждения. Клан рыболюдов атакован. Все 10 окружающих Ни Яна рыболюдов остановились. Звездочка Гургель Краак. Звездочка. Повернув головы и прислушиваясь, они открыли рты и заговорили на странном языке, и сразу же одновременно поплыли к берегу на большой скорости. 10 рыболюдов уплывали, становясь все дальше и дальше. Больше сотни монстров бросились со всех сторон, плывя в одном направлении, словно стая рыб. Рыболюды постепенно пропадали из поля зрения Ни Яна. Ни Ян все еще чувствовал опасения в сердце. Благодаря удаче итог этих событий был просто удивителен. Однако все еще в рамках его ожиданий. Глава 10. Врач Блевинос. Ни Ян глянул в сторону озера. Похоже, они уже начали. Клан рыболюдов подвергся атаке со стороны гильдии победоносного возвращения. Вот почему окружившие Ни Яна рыболюды отказались от атаки и помчались на помощь своему клану. Никогда бы не подумал, что люди победоносного возвращения меня спасут. Ха-ха, этот мир настолько странный. После того, как рыболюды уплыли, окружающее пространство стало абсолютно безопасно. Поэтому Ни Ян возобновил поиски сокровищ. Спустя некоторое время он обнаружил очередной сундук, спрятанный в густой растительности. Это был белый сундук, такой же, как и предыдущий. Это место. Все здесь совпадает с тем, что я помню.
Это точно здесь. Ниян открыл сундук. Копаясь в нем, он нащупал книгу. Это книга навыка. Собиратель. Когда он взял ее в руки, она превратилась в полосу белого света. На панели способностей поддержки появилась новая способность «Собиратель». Неплохая добыча. Однако я не знаю, есть ли поблизости еще сундуки. Было бы просто тратой времени продолжать поиски. Неважно, я знаю много других мест, где можно найти сундуки. Когда подкачаюсь, смогу пойти и найти их в любое время. Ниян плыл, снуя туда-сюда между водорослями. Если он встречался с монстром, он его избегал, оплывая того на как можно большем расстоянии. Примерно через 10 минут плавания он обнаружил остров прямо посередине озера Ренда. Только после этой находки он всплыл на поверхность. Система. Вы обнаружили остров в центре озера. Достигнув берега, Ниян проверил свои координаты. Пока осматривал близлежащие окрестности, он увидел фигуру, сидящую вдалеке, рыбак на берегу. Этот НПС очень странный старый человек. Он просил каждого, кто ему встречался, принести ему изысканный шелк. За каждую единицу изысканного шелка, что ему приносили, он давал одну шелковую ткань. Если изысканный шелк продать НПС, он будет стоить 3 мидика. Однако шелковая ткань могла быть продана всего за 2 мидика, так что, если бы кто-то продолжал в том же духе, то потерял бы много денег. Даже после продолжительного обмена этот старик не сделает ничего, чтобы все компенсировать. Было много игроков, завершивших это задание, однако все они только терпели убытки, ничего не получая в награду. Ниян тоже делал это задание в своей прошлой жизни. Только после 5-го отданного изысканного шелка он сдался. Обмен изысканного шелка на шелковую ткань был поистине самой, что ни на есть, огромной тратой денег. Немного позже был человек, который не поверил, что всегда будет получать убыток с этого. Таким образом, он продолжал и продолжал принимать это задание. Только после доставки 30-го изысканного шелка он, наконец-то, получил награду. Этот НПС дает умение боевой медик, более того, игрок получает его сразу на среднем уровне. После обнародования этой информации, все игроки переполошились. Один за другим они мчались выполнять этот квест. Однако к этому времени старик уже ушел. В данный момент, в области, где находился Ниян, водились монстры 3 уровня под названием водяные пауки, с которых и падал изысканный шелк. Чтобы получить 30 единиц шелка, потребуется где-то 3 дня беспрерывной охоты. Так уж случилось, что он может фармить эти 30 кусков шелка, одновременно поднимаясь в опыте. Обмен изысканного шелка на шелковую ткань выльется лишь в потерю 30 медиков и ничего более. По сравнению с навыком боевого медика среднего уровня, незначительная потеря. Ниян подошел к старику. Странный мужик громко пробормотал сам себе: примерно в это время года крепость Хилтон будет атакована чудовищами, что восстанут из дальнего подземелья. Множество воинов защищает этот оплот. За защиту этой богатой и плодородной земли они платят собственной кровью и жизнью. Раненые страдают в агонии день и ночь. Для них вчера то же, что и завтра, а завтра то же, что и вчера. Он повернул голову к Нияну и спросил: «Юноша, скажи мне, будет лучше, если я буду рыбачить тут, на берегу или будучи на воде?» У старика были серые волосы, и выглядел он дряхло. Бесконечное количество морщинок раскинулось на его лице. Будто выветренная, его кожа выглядела, словно древесная кора. Обвисшая, как и его кожа, пепельно-серая накидка свисала на удочку. У Нияна впечатление о нем было как о забавном бестолковом старике. Он всегда задавал несколько странных вопросов, что было достаточно весело, пока ты на них кое-как отвечал. Однако сейчас, когда Ниян услышал слова старика «вчера то же, что и завтра, а завтра то же, что и вчера», имели абсолютно новое значение. Этот старик не был старым дураком. Вообще-то он был достаточно мудр. Все хорошо, если вы отвечали так, как хотели. Однако, словно ведомый какой-то сверхъестественной силой, Ниян ответил: «Пока рыба ловится, разве есть разница, где ловить?» Когда старик услышал ответ Нияна, в его глазах вспыхнул странный блеск. Заметив, что выражение лица старика поменялось, Ниян еще больше убедился, он определенно не так прост. Время сродни иллюзии движется, словно маятник. Месяцы и годы потрачены впустую, все повторяясь и повторяясь. Даже защитить те бравые рыцари и этот огромный богатый мир, они не способны избежать мук болезни и жнеца смерти. В конце концов, в чем смысл жизни? Вздохнул старик. Смысл жизни в том, чтобы упрямо доминировать, живя без сожалений. Сказал Ниян, погрузившись глубоко в раздумья. Это были откровения, что он постиг в этой жизни после проживания прежней. Он продолжил отвечать на вопрос старика. Все их возлюбленные, их братья. Все они тут, бок о бок с ними в этом огромном мире. Они продолжают отбивать атаки врагов, в надежде, что это принесет им счастье. Это их честь, их слава. Продолжая они это делать, Бог Света защитит их. Ниян решил, что этот старик – один из НПС крепости Хилтон, что ушли в путешествие, в поисках изысканного шелка. Когда старик услышал, что сказал ему Ниян, его запутанное выражение глаз прояснилось. «Молодой человек, мне нужно много изысканного шелка, не могли бы вы помочь мне его собрать?» Спросил старик. «Это мое желание, помочь всем, чем смогу», — радостно ответил Ниян. Это были именно те слова, что он ожидал. «Система. Вы приняли задание. Врач Блевинос доверил вам задание по сбору изысканного шелка». Ниян начал вспоминать. В своей прошлой жизни он просто ответил на эти вопросы, особо не задумываясь. Задание, что он получил, называлось «Просьба безымянного старика». Похоже, что название текущего квеста отличается от того, что он получил в прошлой жизни.
Этот старик, должно быть, один из врачей в крепости Хилтон. Он что, прошел весь этот путь от крепости в поисках шелка? Тот факт, что этот человек учит навыку боевого медика среднего уровня, подтверждает теорию Нияна. Все это сейчас не важно. Для начала, я выполню это задание, а об этом подумаю позже. Ниян попрощался со стариком и направился на юг маленького острова. В этой местности как раз и водятся водяные пауки. Несмотря на то, что они были 3 уровня, силой они не отличались. Они могут быть проблемой только если находятся на поверхности воды. И снова Ниян погрузился в озеро, затем высунул голову из воды. Под водой в этой местности водится не так много монстров. Таким образом, ему не нужно было опасаться, что какой-то монстр внезапно атакует его снизу. Вскоре он обнаружил водяного паука. Это были монстры рода пауков, что вырастали до огромных размеров. На водной глади они способны двигаться очень быстро. В отличие от своих сородичей, они не использовали яд для атаки. Более того, они даже боялись людей. Пока игрок не атакует их, они не нападают. Водяной паук. Уровень 3. Здоровье 80-80. Ниян постепенно приблизился к пауку сзади. Мгновенно подняв кинжал, он бросился вперед. Ударяя паука в спину, Ниян умудрился атаковать несколько раз в быстром темпе. Водяной паук жалко взвизгнул, прежде чем броситься в сторону своего обидчика. Ниян ловко увернулся и ударил снова. Сохраняя достаточно энергии для удара по гибели, он ударил паука прямо в глаз. Издавая визг агонии, паук вскинул лапы, прижимая их к телу, и начал дрейфовать на воде. После смерти паука осталось лишь один единственный медяк. Ниян поймал монету и поплыл к следующему пауку. Шанс дропа изысканного шелка 0,5%. Другими словами, Нияну нужно убить около 600 пауков, чтобы набрать 30 единиц шелка. Это займет около 3 дней безостановочной охоты. 3 дней будет достаточно, чтобы Ниян поднялся до 3 уровня, изучил боевого медика и вернулся в город для приобретения нескольких книг навыков. Его сила вырастет достаточно серьезно. Вдалеке Ниян увидел водяного паука, двигающегося по водной глади на большой скорости. Единственное заклинание пало с небес и ударило паука. Вскоре урон в размере 36 единиц всплыл над его головой. Это была святая кара, заклинание, что используют святые маги. Здесь есть еще кто-то. Ниян стал более бдителен и внимателен. Вглядываясь вдаль, он увидел человека, которого преследовал водяной паук 3 уровня. Было достаточно далеко, так что Ниян заметил лишь то, что это был святой маг. К тому же, женщина. Она держала в руках голубой посох, а на теле носила белую мантию. Однако он был все еще не в состоянии разглядеть лицо. Казалось, что у нее неприятности. Ниян ничего не предпринимал некоторое время. Затем он нырнул и поплыл в ее сторону. Если она окажется враждебным игроком, он убьет ее без раздумий. Если же не будет никакой враждебности, он ей поможет. Магичка разбиралась с преследующими ее пауками. По совпадению, она плыла в его направлении. Наконец-таки голова Нияна показалась из воды. Теперь он был примерно в 5 метрах от нее. Заметив другого человека, появившегося из воды, магичка напряглась. Она немедленно поменяла направление и поплыла в другую сторону. В данный момент ее преследовало несколько пауков. Если бы она встретила человека, что бил в самый неподходящий момент, она, безусловно, умерла бы. Обе группы были недалеко друг от друга. Когда магичка повернула голову, Ниян смог рассмотреть ее внешность. Это была красивая молодая девушка. Ее волосы были сведены в хвостик, за исключением единственного локона, свисающего на лицо. Ее щеки были белые, а глаза чисты, подобно воде. Несмотря на то, что Convection меняла внешний вид людей, это были лишь небольшие изменения. Общая привлекательность никуда не исчезала. Таким образом, привлекательность людей была точно такой же, как и в реальной жизни. Это было одной из причин, почему Convection привлекала людей. Нияну хватило одного взгляда на магичку, чтобы понять, что она была настоящей красавицей. Девушка взволнованно посмотрела в сторону Нияна, их глаза встретились. Она отвернулась и продолжила отбиваться от пауков. Одновременно избегать атак 3 монстров было проблематично. Все же, она оставалась спокойной. Она использовала на себе свиток ускорения, и ее скорость немедленно выросла в несколько раз. Распознав внешность девушки, Ниян раскрыл рот так широко, что туда могло поместиться куриное яйцо. Как я умудрился встретить ее здесь? Он не мог ничего поделать, кроме как вздыхать про себя и думать, насколько этот мир мал. Красивую девушку напротив него звали Дарк Мистери. Если подумать, в прошлой жизни у них были сложные и злополучные отношения. Он никогда не ожидал встретить ее снова здесь. Враги действительно не могут сопротивляться встрече друг с другом. Примечание Анлитера. Происходит из идиомы «судьба сведет врагов». Можно воспринимать это конкретно, однако эта идиома также используется, чтобы описать ссору любовников. Возможно, эта встреча предназначена судьбой. Ниян с друзьями собирались войти в подземелье. Однако им не хватало мага. Поэтому один из его друзей привел в команду Это была их первая встреча. Затем они постепенно стали ближе, находя все больше возможностей, чтобы собираться вместе, поэтому прошли через многие приключения вместе. Старые друзья все те же. Вздохнул Ниян с глубокой печалью.